Мы говорили о том, как Шрила Прабхупада объяснял в этой лекции, что прежде чем попытаться понять личную жизнь человека, нужно узнать самого человека. You don't immediately start talking to a complete stranger about his confidential life. Прежде чем общаться с совершенно незнакомым для нас человеком о его сокровенной жизни. And Prabhupada was using this as an analogy that before we can understand how Krishna enjoys with his internal pleasure potency Srimati Radharani, we have to know a little bit about who Krishna is first. И Шрила Прабхупада объяснял этим примером, что прежде чем пытаться понять, как Кришна наслаждается со своей внутренней энергией Шримати Радхарани, мы должны понять, кто такой Кришна вначале. You can't expect to know something very confidential about him without even first knowing who he is. Мы не можем рассчитывать получить сокровенное знание о Кришне раньше, чем мы узнаем о том, кто он сам. And Prabhupada, in his lecture, made that point very clear that first we have to understand Krishna. И Шрила Прабхупада в своей лекции очень ясно дал понять, что вначале мы должны понять, кто такой Кришна. And then, after we've made enough effort to understand about Krishna, then Krishna may wish to share a little bit more about his confidential life. И если мы достаточно усилий потратили на то, чтобы понять, кто такой Кришна, тогда Кришна может соблаговолить и раскрыть нам какие-то тайны своей личной жизни. Even in the Bhagavad-Gitу, Krishna speaks and gives knowledge to Arjuna, which is basic knowledge, but then he starts getting into knowledge which is more confidential. Даже в Бхагавад-Гите вначале Кришна рассказывает Арджуне основополагающие, основу знания, потом переходит к более сокровенным темам. And then he speaks about most confidential. И потом переходит к самым сокровенным темам. And throughout his dialogue with Arjuna, he gives his own personal testimony as to why he's revealing these topics to Arjuna. И Кришна сам рассказывает, объясняет Арджуне, почему он объясняет ему эти сокровенные темы. He says, because you're my friend. Он говорит, потому что ты друг. Because we have friendly relationships, therefore I'm revealing more. Поскольку мы друзья, я тебе открываю больше о себе. And then even a little later he says, idang tu te guyatamam prabhakshamana suyave jnana vijnana sahitam yajgatva mokshase subhat. Because you're never envious of me. И затем Господь говорит, поскольку ты никогда не завидуешь мне, I shall impart to you this most secret wisdom, knowing by which you will be relieved from all the miseries of material life. я тебе раскрою самую сокровенную мудрость, познав которую ты избавишься от всех треволнений материальной жизни. So Krishna is saying it's a secret. Кришна говорит, что это секрет. But I'm going to reveal some secret to you because you're never envious of Но me. я тебе раскрою этот секрет, потому что ты мне никогда не завидуешь. You're never envious of the fact that I'm the supreme enjoyer. Ты никогда не завидуешь тому факту, что я верховно наслаждающийся. What can Krishna do? Что может Кришна с этим поделать, He's the supreme enjoyer. раз он верховно наслаждающийся? Should he behave in a way that contradicts his constitutional nature? Неужели он должен при этом вести себя вразрез со своей изначальной конституциональной природой? Of course he does behave in a way which contradicts his constitutional nature. Разумеется, он также ведет себя иногда вразрез со своей изначальной природой. Although he's the supreme enjoyer, he derives his greatest pleasure in giving pleasure to others. Хотя он верховно наслаждающийся, но он испытывает еще больше наслаждения тем, что дает наслаждение другим. And the pleasure that he gives to others, even sometimes he observes that they seem to be having more pleasure than I have. Иногда, давая наслаждение другим, он замечает, что эти души, которым он дает наслаждение, испытывают больше наслаждения, чем даже я наслаждаюсь сам. Krishna notices that the devotees have a great sense of pleasure in serving him, and he begins to wonder, what is it that they see in me that gives them so much pleasure? Иногда Кришна замечает, что преданные, похоже, наслаждаются гораздо больше, чем он сам, и начинает задаваться вопросом, а что именно дает им такое наслаждение. So in order to know what they see in him and know the experience of pleasure that they experience in serving him, he can't do that as Krishna. He can't know that as Krishna. И он не может понять то счастье, которое они испытывают сами, то счастье, которое они испытывают, наслаждаясь, то есть
То, что они испытывают, видя его, и то, что они испытывают, наслаждаясь служением ему, пока он остается Кришной. So he has to assume the mood of the devotee in order to experience what his devotees experience. И для того, чтобы понять, что испытывает преданный, он должен сам стать преданным. And therefore he manifests as Chaitanya Mahaprabhu. Проявить дух преданного, и поэтому становится Шри Чайтанья Махапрабху. So, but nonetheless, he is the supreme enjoyer. Но так или иначе, он верховно наслаждающийся. And therefore, he makes it clear to Arjuna, because you're never envious of me and the fact that I'm the supreme enjoyer, then I shall reveal more about my confidential nature. И поэтому он говорит Арджуне: поскольку ты никогда не завидуешь моему положению верховного наслаждающегося, я открою тебе свою сокровенную природу. So we should try to know something about Krishna. Поэтому мы должны также попытаться узнать что-то о Кришне. Krishna, of course, as we spoke last night, Krishna cannot be known simply by studying books. Разумеется, как мы объяснили вчера, понять Кришну просто студируя книги невозможно. Krishna always reserves the right to make himself personally known to anybody. И Кришна всегда оставляет за собой право открываться или не открываться кому-то лично. It is his potency that has put us in forgetfulness of him. И именно его энергия заставляет нас забыть о нем. And only if he removes the influence of that external energy can we actually see him as he is. И только когда он отдергивает эту пелену своей внешней иллюзорной энергии, мы можем видеть его в истинном свете. What is it that makes Krishna inclined to call the energy, to remove that influence of his external energy upon those who have forgotten him? А что же именно побуждает Господа Кришну отдернуть эту пелену его внешней энергии и открыть себя тому, кто забыл его? And Krishna says, only if you have undivided devotional service to me can you understand me as I am, standing before you. Господь Кришна говорит, что только если ты станешь преданным мне, только тогда ты сможешь понять меня таким, какой я есть, стою перед тобой лицом к лицу. Then only can you understand the mysteries of understanding me. И только тогда ты сможешь проникнуть в таинство постижения меня. So it's not simply by studying Bhagavad-Gita and by studying books alone that enables us to actually know Krishna. То есть, другими словами, понять Господа Кришну невозможно, просто изучая Бхагавад-Гиту и другие книги о нем. Krishna gives his criteria that you have to hear about me from devotees and you have to serve devotees. И Кришна сам устанавливает критерии для того, чтобы удостоиться возможности понять его. Нужно служить мне и служить моим преданным, говорит Кришна. And the willingness to serve actually is what endears that devotee to Krishna. Именно желание служить Кришне и делает преданного таким дорогим Кришне. By which Krishna becomes inclined to reveal more and more about himself. Тогда Кришна может соблаговолить раскрыть себя этому преданному все больше и больше. He says, Ye yatam mam papajate tang stataiva bhajamyaham. As you surrender, I reciprocate. Как Кришна говорит в этом стихе, как только ты предаешься мне, настолько я вознаграждаю тебя. He sets the terms. И он сам определяет условия. If you surrender, to the degree you surrender, I'll reciprocate. I'll reward you accordingly. Насколько ты предашься мне, настолько я тебя вознагражу. What is that reward? И что же за награда? He reveals more of himself to his devotee. Он открывает себя еще больше своему преданному. And the more he reveals himself to the devotee, the more devotee gains a confidential understanding about the Lord's personality. И чем больше Кришна открывает себя преданному, тем больше преданный проникается пониманием внутренней природы личности Кришны. First it begins by his understanding relationship with his name, and then form, and then qualities, and then pastimes. И это раскрывание Кришны или проявление его личности проходит через эти стадии. Вначале имя, потом его облик, потом его качество и затем игры. These are all revealed by Krishna himself. И все это открывается одно за другим самим Кришной. So Krishna reserves the right always to reveal. И Господь Кришна всегда за собой оставляет право открываться или нет. And therefore, when we study Bhagavad-Gita, we should try to study with this desire. И поэтому, когда мы изучаем Бхагавад-Гиту, подходить к изучению нужно с таким желанием. Not just simply so that we can memorize some verses. Не просто для того, чтобы вызубрить наизусть какие-то стихи. We can impress others by our knowledge. Чтобы впечатлить других своим знанием. Not so that we can simply accumulate an
understanding from the scriptures, and therefore have everything automatically revealed simply because of our academic pursuits of knowledge. Мы не можем добиться того, чтобы все нам автоматически открылось, просто устремляясь к накоплению академического знания или познания о Кришне. Это накопление информации нам не поможет. In fact, one of the characteristics of the Jnanis is they're exclusively inclined towards acquiring knowledge. Одна из отличительных черт гьяни заключается в том, что они отдают себя безраздельно накоплению знаний. They're very, very conversant with scripture. И они очень хорошо на зубок знают Писание. Some of them can quote these scriptures completely from memory. Некоторые из них могут декламировать наизусть все эти Писания. They may say, "Wow, amazing! I know so many verses." И мы можем подумать, вау, вот это поразительно, просто диву даешь, сколько не знаю стихов. But Prabhupada used to oftentimes quote the verse, "Bhagavat bhakti hinasya jati shastram japastapa apanaseva dehanam mandanam lokaranjanam." That for a person who is devoid of devotional service, Шрила Прабхупада часто цитирует этот стих, в котором говорится, человек, лишенный преданного служения, even if he's expert at chanting all kinds of Vedic mantras, даже если он искусно декламирует всевозможные ведические мантры, even if he has a lot of knowledge of scripture, даже если он очень хорошо знает Писание, even if he performs all kinds of severe austerities, совершает разнообразные суровые аскезы, and even if he takes birth in a very high family or a great nation, даже если рождается в какой-то аристократической семье или нации, these are all like ornaments on the dead body. все это напоминает украшение мертвеца. What is the value of ornaments on a dead body? Какой смысл украшать тело мертвеца? There's no value whatsoever. Нет никакого смысла. So this verse states that even if you know so many shlokas, it's like an ornament on a dead body if there's no devotion. И поэтому в этом стихе говорится, если нет преданности Господу, тогда какой смысл зубрить все эти бесчисленные шлоки, они подобны украшениям мертвеца. Therefore, if we study Bhagavad-Gita in this way, Krishna becomes inclined to help us understand him. Если мы подходим к изучению Бхагавад-Гиты в таком духе, тогда Кришна расположен нам помогать. Prabhupada used to tell the story of the Brahmin who was illiterate, who studied Bhagavad-Gita on the order of his guru. Помогать познать его. И Шрила Прабхупада в этой связи приводит историю про Брамана, который был неграмотен, однако по приказу своего гуру изучал Бхагавад-Гиту. He was illiterate. Он был безграмотен, Couldn't read. не мог читать. Didn't even know anything about how to even hold a book up properly. Он даже не знал, как правильно держать книгу в руках. But his spiritual master ordered him to study Bhagavad-Gita daily. Но его духовный учитель приказал ему читать ежедневно Бхагавад-Гиту. So every day he would sit and hold Bhagavad-Gita, and sometimes he wasn't even holding it the right way. Поэтому каждый день он сидел с Бхагавад-Гитой в руках, иногда не держал ее даже правильно. And people used to see him in this way, and the Brahmins, they would come and they would laugh, ridicule him. What kind of Brahmin is this? Люди, видевшие его, начинали над ним насмехаться, особенно браманы, высмеивали или его и говорили, какой-то браман. He can't even hold the book properly. Он даже книгу не знает, как держать в руках. What kind of knowledge could he possibly have? И на какое знание он может рассчитывать? But he tolerated the criticism and insults. Но этот браман сносил всю критику и насмешки в свой адрес. He had firm faith in the order of his spiritual master. Потому что у него была твердая вера в указания духовного учителя. So every day he would sit and he would look at Bhagavad-Gita. Поэтому каждый день он сидел и смотрел на Бхагавад-Гиту. And Lord Chaitanya passed by one day. Однажды мимо него проходил Господь Чайтанья. And he stopped the Brahmin and asked him and he stopped and spoke to the Brahmin and asked him, "What are you doing?" Остановился рядом с браманом и спросил у него, чем ты занимаешься? The Brahmin explained what he was doing. И объяснил, тот ему объяснил, чем он занимается. And Lord Chaitanya noticed that in the eyes of the Brahmin there were tears, and he asked him, "Why is it you're crying?" Господь Чайтанья заметил, что в глазах брамана стояли слезы, и спросил, а почему ты плачешь? He thought maybe he was crying because people were making fun of him. Подумал, что, может быть, он плачет, потому что люди над ним издеваются. The Lord Chaitanya didn't say that, but he thought it could be possible. Он это не сказал, но подумал, что, может быть, это причина. But the Brahmin said, "I'm crying because I'm looking at this picture of Krishna and Arjuna. И Браман сказал, я плачу, потому что вижу это изображение Кришны и Арджуны. And I see that Krishna is Arjuna's chariot driver. И я вижу, что Кришна стал возничим Арджуны. I think that
Krishna is so wonderful that he likes to serve his devotees. И он думал, что Кришна настолько удивителен, что ему нравится служить своим преданным. Although he's the Supreme Lord, he became the chariot driver of Arjuna. Хотя он Верховный Господь, но стал возничим Арджуны. And the Lord was ordering him where to go, what to do, everything. Excuse me, Arjuna was ordering the Lord where to go, what to do. И Арджуна приказывал Господу: поверни сюда и туда, езжай туда и сюда. And when I look at this picture, I begin to cry. Когда я смотрю на изображение, начинаю плакать. And Lord Chaitanya immediately understood. Господь Чайтанья сразу понял. He reached down and held the Brahmin in his embrace. Он склонился к Браману и очень крепко обнял его. And he lifted him up and held him tightly in embrace. Он поднял его с земли и стал продолжать держать в объятиях, прижимать его к себе. And said, "You are the real knower of Bhagavad-Gita." И сказал ему: вот ты по-настоящему знаешь Бхагавад-Гиту. Lord Chaitanya himself gave his own personal testimony as to the criteria for understanding Bhagavad-Gita. И Господь Чайтанья привел пример, то есть на собственном примере показал, что значит критерий познания Бхагавад-Гиты. One devotee, one time when they were meeting with Srila Prabhupada in Atlanta, in the United States. Однажды один преданный встречался со Шрилой Прабхупадой в Атланте, в США. A godbrother of mine was there in a darshan with Prabhupada. И во время этой встречи между этим преданным и Шрилой Прабхупадой, во время даршана, также присутствовал один мой духовный брат. And this was in 1975. I can't remember what month it was. В 1975 году, не помню месяца. 1975 was a very, very, it's probably one of the most significant years of book distribution in the history of our society. И 75 год, это был год, в котором распространение книг в нашем движении достигло апогея. Srila Prabhupada was really, really inspiring massive book distribution. Шрила Прабхупада воодушевлял преданных на повсеместное распространение книг. And the devotees were exceptionally working very hard to distribute his books. И преданные прилагали чрезмерно, огромные усилия, особенные усилия для того, чтобы распространить как можно больше книг Шрилы Прабхупады. And Prabhupada made it very clear that devotees who are distributing my books and preaching, they're very dear to me. И Шрила Прабхупада дал понять всем преданным ясно и недвусмысленно, что те преданные, которые распространяют его книги, были особенно дороги Шриле Прабхупаде. So my godbrother was in a darshan with all the devotees and Radha Damodar. И мой духовный брат оказался на встрече на даршане Шрилы Прабхупады с преданными странствующей группы Санкиртана Радha Damodar. And this Sankirtan group, they were distributing more books than anyone in the world. Эта группа Санкиртана Радha Damodar, путешествуя из одного города в другой, распространяла больше книг, чем кто-либо еще в мире. And the devotee wanted to get Prabhupada's attention. И один преданный захотел привлечь к себе внимание Шрилы Прабхупады. And he raised his hand, holding one of Prabhupada's books, and said, "Prabhupada, what pleases you the most?" Он поднял руку с зажатой в ней книгой и сказал: Шрила Прабхупада, что вас больше всего радует? He was thinking, naturally Prabhupada's going to say that you distribute my books. И подумал, что наверняка Прабхупада скажет распространение книг. And then everybody was, yes, Prabhupada, he's going to say you distribute my books. They're all waiting Prabhupada's answer. И все распространители книг ждали именно такого ответа от Шрилы Прабхупады, что он сейчас скажет, и все скажут: да, вот мы как раз такие и есть. They all wanted that sense of importance that, yes, we're doing what's most pleasing to Prabhupada. Они все хотели почувствовать себя особенно важными, потому что занимались самым важным делом удовлетворения Шрилы Прабхупады. And the devotee was trying to provoke that from Prabhupada. Шрила Прабхупада, этот преданный пытался подбить Шрилу Прабхупаду на такой ответ. He's even holding the book in his hand. Prabhupada, what pleases you the most? Даже книга размахивал, держа ее в руке. Прабхупада, что вас больше всего радует? And Prabhupada, that you love Krishna. И Прабхупада сказал: когда вы любите Кришну? That was his answer. Вот это был ответ. And Prabhupada gave his testimony. И Шрила Прабхупада тем самым ответил на собственном примере. This is the criteria. Он стал свидетельством этого истины, этого утверждения, то есть вот это критерий. That whatever you do it for Krishna's pleasure. Чем бы мы ни занимались, мы должны делать это для удовольствия Кришны. Not for your own glorification. Не для собственной славы. Not for your own sense of self-importance. Не для того, чтобы придать самим себе чувство собственной значимости. Not for personal profit. Не для того, чтобы чем-то поживиться или что-то выиграть в результате. Not for respect. Не для того, чтобы завоевать уважение к себе. That you love Krishna. Нет, чтобы научиться любить Кришну. Whatever you do, you should do it for Krishna. Все, что вы не делаете, нужно делать для Кришны. And when you do it for Krishna,
That's what pleases Prabhupada the most, he said. И когда вы делаете для Кришны, вот это радует Шрила Прабхупада больше всего, он сам сказал. That you love Krishna. Что вы любите Кришну. So it's not just simply knowing the scripture that actually indicates our level of advancement or love for Krishna. Поэтому, само собой, знание Священного Писания вовсе не указывает наш уровень любви к Кришне или уровень возвышения на духовном пути. Because Krishna knows everything that's in the heart. Потому что Кришна знает все, что находится в нашем сердце. He knows what we desire. Он знает, что мы желаем. He knows what we're offering to him with love. Знает, что мы предлагаем ему с любовью. He knows what we're holding back from him. Знает, что удерживаем и не даем ему. As we said last night, he knows everything. Как мы вчера вечером сказали, он знает все. He can't be fooled. Его невозможно одурачить. So, Krishna is not impressed simply that we simply have accumulated so much knowledge. И на Кришну невозможно произвести впечатление накоплением какого-то знания. In fact, we oftentimes quote a verse from Prahlad Maharaj. Часто мы цитируем в этой связи слова Прахлады Махараджа. That's a very important verse. Очень важный стих, который он произнес. It actually emphasizes this point very much, very И clearly. он подчеркивает именно этот момент очень ясно и недвусмысленно. He's speaking to his friends. Он говорит своим друзьям. He says, my dear friends, you can't please the Supreme Lord, even if you become an expert Brahmin. Он говорит, дорогие друзья, даже если вы станете очень искусными браманы, вы не можете удовлетворить Господа. Even if you become advanced in etiquette or vastly learned, Невозможно удовлетворить его, если даже научитесь безупречно себя вести или обретете несметные познания. no by austerities, Ни аскезами, no chastity, ни целомудрием, great big sacrifices, ни проведением великих жертвоприношений, accepting vows. ни наложением на себя суровых обетов. None of these things awaken Krishna's pleasure. Невозможно ни с чем из этого списка пробудить удовлетворение Кришны. The Lord is pleased only when one has unflinching, unalloyed devotion to Him. Господь рад только когда у человека есть непоколебимая, беспримесная преданность ему. And without sincere devotional service to Him, everything that we do is simply a show. И без искренней преданности ему, чем бы мы ни занимались, будет просто шоу. That's Prahlad speaking to his 5-year-old friends. Прахлад говорит своим 5-летним друзьям об этом. If you don't have devotion for Krishna, whatever you do is a show. Если у вас нет преданности Кришне, чем бы вы ни занимались, будет показухой. Why is it a show? Почему это будет показуха? Because Krishna only looks when there's devotion. Потому что Кришна будет смотреть, обращать внимание только на то, где есть преданность. That's what captures his Это attention. привлекает его внимание. He's very much captivated by devotion. Он очень привлекается преданностью. That's what this 9th chapter, 29th verse of Bhagavad-Gita is about. Именно об этом этот стих из Бхагавад-Гиты 9.29. That Krishna is very much attracted to those who are devoted to Him and reciprocates according to their devotion. Кришна очень сильно привлекается к тем, кто питает ему преданность и откликается взаимностью на их чувства. So if you want to get Krishna's attention, there has to be some devotion. Если вы хотите привлечь себе внимание Кришны, то необходимо иметь преданность. Of course, and if there isn't devotion, Krishna's not looking. Если нет преданности, то Кришна не будет обращать никакого внимания. He won't look. Он вообще не обратит никакого внимания. So if we're doing a big display of devotion, without devotion, who's looking? И вот если мы будем показывать или пытаться изображать из себя очень преданных людей и демонстрировать свою преданность на показ, но при этом никакой преданностью отличаться не будем, то кто будет на это обращать внимание? That's not Krishna. Не Кришна. It's for somebody else's impression. Мы пытаемся Impress somebody else. впечатлить кого-то другого, не Кришну. Because Krishna doesn't look at such displays. Потому что Кришна на такое шоу не обращает никакого внимания. Of course, what do we do if we have no devotion? Разумеется, вопрос, а что нам делать тогда, если нет преданности? It almost seems like a big dilemma. И это кажется большой дилеммой. It means we can't do anything for Krishna. Означает, что для Кришны вообще ничего не можем сделать. No, we have to serve somebody who's devoted. Должны служить кому-то, кто имеет преданность. Because if you serve somebody who's devoted, then immediately you can get Krishna's attention. Потому что как только мы служим тому, кто имеет преданность Кришне, то сразу привлекаем внимание Кришны к себе. We were speaking about that the other night about Radharani. Мы об этом говорили позавчера вечером о Шримати Радхарани. That nobody gives pleasure to Krishna more than Srimati Radharani. Мы говорили о том, что никто больше Шримати Радхарани не доставляет удовольствия Кришне. She pleases him the most. Она доставляет ему самое большее удовлетворение. And Krishna is simply totally captivated by
the love of Radharani. И Кришна становится плененным любовью Шримати Радхарани. Does that mean it leaves everybody else out? Does it mean все остальные остаются ни с чем? there's no hope to get a part, to get involved in that wonderful, loving exchange? Значит ли это, что у нас нет никаких шансов также принять участие в этих удивительных взаимоотношениях любви? No, but the point is that Radharani is a manifestation of Krishna's compassion. Но суть в том, что Шримати Радхарани является проявлением сострадания She's the Кришны. embodiment of Krishna's compassion. Она воплощение сострадания Кришны. Because whatever you do for Radharani, if you please her and she recommends you to Krishna, you're in. Что бы вы ни делали, если вы нравитесь этим Шримати Радхарани, и она довольна вами, рекомендует вас к Кришне, все, вы там. But if you try to go to Krishna and there's no devotion, если вы пытаетесь непосредственно к Кришне обращаться и при этом не имеете преданности, Krishna doesn't even look at you what you're speaking of accepted. Кришна на вас даже не посмотрит, не говорит о том, что принять. Of course, there has to be some devotion also to get Radharani's attention. Разумеется, для того, чтобы привлечь внимание Радхарани, также необходимо иметь какую-то преданность. But the principle is that if we want to get Krishna's attention, we have to serve those who have devotion. Но суть в том, что если мы хотим привлечь себе внимание Кришны, то нужно служить тем, у кого есть преданность ему. And by serving those who have devotion, what happens is our heart becomes clean. Служа тем, у кого есть преданность Кришне, тогда это очищает наше сердце. And we become purified. Мы становимся сами чистыми. And then we can begin to know more about Krishna. И начинаем узнавать больше и больше о Кришне. So, therefore, Prahlad Maharaj tells his friends, without sincere devotional service, everything is simply a show. Поэтому Пралад Махарадж говорит своим друзьям, без искреннего преданного служения все превращается в спектакль. So, it's not austerities, chastity, sacrifices, none of these things can awaken Krishna's pleasure. Поэтому ни аскезами, ни целомудрием, ни жертвоприношениями невозможно пробудить счастье Кришны и удовлетворение его. Krishna is pleased when we try to do something for him. Кришна доволен, когда мы пытаемся сделать что-то для него. Doesn't have to be big. Это не должно быть чем-то масштабным. Sometimes we think it has to be very big because this is very big, then I'll get somebody's attention. Мы можем иногда думать, что нужно заниматься чем-то очень масштабным, потому что если это масштабно, тогда точно наверняка кто-то обратит внимание. But Krishna is so kind that even something what appears externally to be very small, he magnifies it and makes it very big. Но Кришна настолько милостив, что даже если что-то кажется очень незначительным, Кришна увеличивает это в размерах, и это становится очень большим. That's Krishna. Это Кришна. He's so kind. Он очень добр. That even if something may appear externally like, why is this person offering this to Krishna? И может даже казаться что-то, какое-то служение или подношение преданного чем-то совершенно незначительным, настолько, что даже недостойно того, чтобы предлагать это Кришне. Just like when Krishna grabbed the rice, the broken rice from Sudama Vipa. Как Кришна, когда он насильно выхватил из рук Судама Випры плющенный рис. Now imagine if we made an offering and we put broken rice, not even cooked, on the plate and offered it to the deities. Представьте себе, мы хотим божества чем-то угостить и насыпаем им на поднос сырой плющенный рис или дробленый рис. And people saw that, what's he doing? И люди будут смотреть, что он вообще делает. How can he offer something like that? Как это вообще можно предлагать божеству? I'm not suggesting that you do that. Я не предлагаю вам это. We should be very careful before we actually come to this spontaneous platform of devotion to Krishna. Прежде чем мы поднимемся по-настоящему на уровень спонтанной любви к Кришне, нужно очень строго и осмотрительно относиться к тому, что мы делаем. Now the point I'm making though is, externally it may appear to be like a useless offering. Но что я хотел подчеркнуть, что со внешней точки зрения казалось, что это совершенно никчемное подношение Кришне. But Krishna knows the heart. Но Кришна знает сердце. He knew that Sudama Brahman was meditating the whole way while he was walking to see Krishna, only on Krishna's lotus feet. Он знал, что по пути к Кришне всю эту дорогу Судама Браман медитировал только на лотосные стопы Кришны. He knew that Sudama Brahman was even embarrassed to be carrying this broken rice, thinking it unsuitable to offer to the Lord. Он знал, что Судама Браман стеснялся того, что единственное, что у него есть подарок Кришне, это дробленый рис, и он считал его непригодным для подношения Кришне. And he was also thinking that no way did he want to ask anything from the Lord. И он также зарекся что-то просить у Кришны. Он говорит, я ни в коем случае не попрошу ничего. He was just happy to have the opportunity just to see his worshipful Lord. Он просто был счастлив иметь возможность увидеть Господа, которому поклонялся. And he was meditating on the lotus feet of the Lord the whole way. И всю дорогу медитировал на лотосные стопы Господа.
What did the Lord do? И что же Господь сделал? In fact, Sudama Brahma decided he didn't even want to offer the rice. Судама на самом деле решил этот рис ему не предлагать. Krishna snatched it right out of his И hands. Кришна вырвал его из рук насильно. What did you do? И что же можно с этим поделать? When Krishna snatches it right out of your hand, even before you even offer it, what can you do? Если Кришна вырывает у вас насильно из рук то, что вы собирались ему предложить, вы даже не успели, что же вы можете с этим поделать? He wants to take an offering from his devotee's hands. Он хотел получить это подношение из рук своего преданного. Because it's the devotion he's attracted to. Потому что он привлекается только преданностью, It's not the rice. а не рисом. It's the devotion. Это преданность. Doesn't mean that we should always look for something small and insignificant to offer the Lord. Но это, разумеется, также не означает, что для того, чтобы предлагать Господу что-то, нужно выискивать самые бросовые, никчемные вещи. We should serve the Lord according to our capacity. Нет, нужно служить Господу в соответствии с нашими возможностями. But the point is what is it that attracts the Lord's attention more than anything else? It's not the offering, but it's the love. Суть в том, что то, что привлекает внимание Господа, больше всего это не само подношение, а любовь, с которой оно предлагается. And therefore, even something very small and insignificant can be magnified millions of times to be very, very substantial and great when the Lord becomes so eager to take it and accept it from His devotee. Если Господь проникается горячим желанием принять что-то из рук своего преданного, то даже самые ничтожные, самые незначительные вещи увеличиваются в размерах и в своей значимости становятся очень важными и ценными. So, from all of this, we should try to understand what is it that it can attract the attention of the Lord. Из всего вышесказанного мы должны понять, что же такое, что привлекает внимание Господа. Prabhupada used to quote Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. He says, by our devotional service, we should not endeavor so much that we can see Krishna, but that we are seen by Krishna. Шрила Прабхупада всегда цитировал Шрилу Бхактиведанту Сарасвати Такура, который говорил, что вместо того, чтобы пытаться попасться на глаза Кришне, прошу прощения, что вместо того, чтобы пытаться увидеть Кришну, нужно пытаться сделать так, чтобы Кришна посмотрел на вас. Of course we want to see Krishna. Разумеется, мы хотим увидеть Кришну. We're very eager to see Krishna. Мы очень горим желанием видеть Кришну. But more important is that we become seen by Him. Но гораздо важнее быть видимым им. That He recognizes us. Чтобы он признал нас. And Lord Brahma's prayer to Krishna in his prayers in the Srimad Bhagavatam 10th canto, he prays to Krishna, he said, whether I take birth another planet, take birth again as Lord Brahma, or take birth in some other lower form of life, whatever your wish is okay with me. Господь Брахма в 10-й песне Шримад Бхагавата молится Господу Кришне. Он говорит, это не важно, где бы я ни родился, может быть, на другой планете или снова Господом Брахмой, или каким-то незначительным существом. Для меня это совершенно не важно. I simply ask that you recognize me as your devotee. Единственное, чего я прошу, это просто признай меня своим преданным. That's all. И все. Please recognize that I have some devotion for you. Просто признай, что есть у меня какая-то преданность тебе. That will make me happy. Вот это сделает меня очень счастливым. Anything else, whatever you do with me, please do with me. А все остальное, что бы ты ни пожелал сотворить со мной, пожалуйста, делай, как пожелаешь. Just recognize me as Просто your признай devotee. меня как своего преданного. We should want to be recognized and seen by Krishna. И мы должны стараться сделать так, чтобы Кришна признал нас и чтобы нас увидел. But we should know what is it that Krishna is looking for. Но мы должны знать, а что ищет Кришна. It's not looking for the big position. Он же не выискивает людей на ответственных постах. It's not looking for the big, grand, spectacle. И он не ищет каких-то больших театральных постановок или спектаклей. These just, frankly, just don't attract his attention. Каких-то зрелищ. Он просто, эти вещи просто не привлекают его внимания вообще. He's looking at the heart. Он смотрит на сердце. That's what he's attracted to. Вот этим он привлекает. That's where he actually gets his pleasure. И он черпает свое счастье в этом. In fact, there is a verse in the 4th canto of the Srimad Bhagavatam. В 4-й песне Шримад Бхагаватам есть стих. The Supreme Personality of Godhead is very dear to those devotees who have no material possessions. В этом стихе говорится, что Верховная Личность Бога очень дорога тем преданным, у которых нет ничего материального за душой. And who are fully satisfied in possessing only devotional service to Krishna. И которые полностью удовлетворены, обладая одним преданным служением Господу. Now that doesn't mean we have to throw away all our possessions to be recognized by Krishna. Это не означает, что для того, чтобы добиться признания Кришны, нужно выбросить все свое имущество. Material possessions means those possessions that we use for our sense gratification. Материальная собственность означает то, что мы используем для собственного чувственного наслаждения. We can use everything for Krishna. Мы для Кришны можем использовать вообще все, что We угодно. can live in a palace. Мы можем жить в дворце.
But if we use it for Krishna, если мы используем его для Кришны, it's not material. и это не материально. So the Supreme Lord is very dear to those devotees who have no material possessions. Поэтому Верховный Господь очень дорог тем преданным, у которых нет ничего материального. When they are fully satisfied in possessing one thing only. И которые полностью довольствуются владением одной единственной вещи. Devotional service. Это преданное служение. Indeed, the Lord relishes, He derives great pleasure from the activities of such devotees. И преданный черпает огромное наслаждение из деятельности или из деяний таких преданных. Those who are proud of their position, of their wealth, of their beauty. Люди же, которые кичатся своим положением, богатством или красотой, They become puffed up by these things. они настолько гордятся этим, And then they deride devotees of the Lord. что начинают высмеивать преданных Господу. Even if such persons offer worship to the Lord says, sorry, I'm not interested. He'll never accept it. И даже если такие люди предлагают Господу какое-то служение, Господь говорит: нет, извините, мне этого не нужно, спасибо, мне интересно. Right? This is Narada Muni speaking to King Prachinabarhishat. Этот стих произносит Нарада Муни в беседе с царем Прачинабархишат. He said, such persons, even if they offer worship to the Lord says, I'm not interested. Даже если такие люди, говорит Нарада Муни, предлагают какое-то поклонение Господу, Господь говорит: мне оно не интересно. The person becomes proud. Человек становится гордецом. Becomes proud of his knowledge, becomes proud of his position, becomes proud of his fame. He doesn't recognize that these things are actually all given to us by the grace of Krishna. Начинает гордиться своим знанием, своим позицией, своим положением в обществе, своей славой, и не понимает при этом, что все это даруется нам Кришной. If he becomes proud, then he derides those, makes fun of those who have devotion. И когда он проникается гордостью, то начинает высмеивать тех преданных, которые живут лишь преданностью Господу. Just like if you read in Chaitanya Bhagavat, this happens so many times. Как в читании Бхагавати, это описано, это происходит довольно часто на ее страницах. There's so many examples of devotees who had devotion for the Lord, but they were made fun of by the worshippers of goddess Chandi. Было много примеров преданных, у которых была искренняя, чистая преданность Господу, однако их высмеивали поклонники богини Чанди. They used to make fun of Kuliruit Shudha. Они высмеивали Каличу Шидару. They deride him, saying, why do you live like this? No, the worshippers of goddess Chandi. No, I said they. И эти поклонники богини Чанди начинали высмеивать Каличу Шидару, говоря: как ты живешь вообще, посмотри на себя. Why don't you be like us? Почему бы тебе не стать таким, как You мы? are living in a hut with holes in your roof every time it rains. It just comes inside your hut. Ты живешь в хижине, у которой вместо крыши одни дыры, и когда идет дождь, то потоки дождя затекают тебе в комнату. Look at the clothes that you wear. Смотри на свою одежду, во что ты одет. And you're so hungry that we hear you screaming all night long with hunger pains. И ты так голоден, что по ночам воешь от голода, и мы слышим твои вопли. Of course, he was chanting Krishna's На names. самом деле он просто повторял святые имена Кришны. But they were saying, oh, you're screaming all night long in hunger pains. А люди говорили ему: ну ты просто от мук голода воешь по ночам. And they would make fun of him. И высмеивали его. Even if such persons offer worship to Krishna, Krishna will never accept. Даже если такие люди предлагают поклонение Господу Кришне, Кришна никогда и не принимает это поклонение из их рук. Because such persons don't know how to recognize a devotee. Потому что такие люди не знают, как признать в преданном преданного. They think a devotee is somebody who is as qualified as I am. Потому что они думают, что преданный должен быть таким же компетентным, как я. Let him become as competent as me, and then I'll recognize him. Вот если он станет таким же, как я, умелым, искусным, тогда я его признаю. Lord Chaitanya didn't think that way when he picked up the Brahmin Но Господь Чайтанья так не считал, когда он поднял с земли Брамана and held him in his embrace. и крепко сжал его в объятиях. He saw something else. Он увидел что-то другое в нем. Proud people can't recognize devotion. Гордецы не могут распознать преданность. And they make fun of others and deride others. Начинают высмеивать других и издеваться над ними. Therefore, it's the devotion that's most attractive quality that attracts Krishna's attention. Поэтому самым привлекательным качеством, которое привлекает себе внимание Кришны, является преданность. And therefore, a devotee is somebody who's eager to cultivate such devotion. И преданность — это тот, кто горит желанием взращивать себе преданность. He wants it. He realizes that that's real wealth. И он понимает, что это настоящее богатство, и поэтому хочет именно этого. That's real greed. Это настоящая алчность в нем.
In fact, in the conversation between Lord Chaitanya and Ramananda Roy, it was stated, the pure devotional service cannot be had even by millions and millions of births of pious activities. В беседе между Раманандой Роем и Господом Чайтаньей Махапрабху было сказано, что преданное служение настолько дорогой, настолько редкий дар, что невозможно обрести его, даже если заниматься благочестивой деятельностью миллионы жизней. Pure devotional service can only be obtained by one quality, one characteristic. И обрести преданное служение, чистое преданное служение можно только с помощью одного качества. Greed. С помощью жадности. We have to become greedy for it. Мы должны проникнуться жадностью получить его. It's therefore, it is said that wherever one sees devotional service, one should be immediately eager to purchase it without delay. И поэтому говорится, что где бы человек не увидел это преданное служение, нужно немедленно приобретать его без промедления. We have to become greedy for it. Мы должны проникнуться алчностью по отношению к нему. We can't be satisfied without cultivating a desire for devotional service. И в отсутствии желания, взращивая преданное служение, мы не можем довольствоваться ничем другим. Savai pungsam paro damo yato bhaktirad hoksajay ahaituke patiyata yayatma suprasidati. When the sages of Naimisharanya gathered together, assembled together to discuss the most important topics for the age of Kali, first statement that was made. Когда мудрецы на Мишаране собрались друг с другом, чтобы обсудить самую главную деятельность, которой может заниматься человек весь век Кали, то это первое, что прозвучало. That the supreme occupation for all mankind is that by which men can attain to loving devotional service to the Lord. Что высшим занятием для всего человечества является то занятие, посредством которого они могут обрести преданное служение Господу. Such devotional service must be unmotivated and uninterrupted in order to satisfy the self. И чтобы удовлетворить душу, такое преданное служение должно быть немотивированным, то есть бескорыстным и непрерывным. This is the only way the self can become Это satisfied. единственный способ удовлетворить душу полностью. We should at least know what we want И мы, по крайней мере, должны знать, что мы хотим сами. in the Krishna consciousness movement. В движении сознания Кришны. We should know what we actually want to get out of association with Мы devotees. должны понять сами, даже сами знать, что мы хотим получить от общения с преданными. If we don't know and we don't aspire for it, we may never experience it. Если мы этого не знаем и к этому не стремимся, то, скорее всего, никогда не испытаем на собственном опыте. We won't know what is available here, what the real wealth of Krishna consciousness is. Мы даже не поймем, в чем заключается настоящее сокровище сознания Кришны, что здесь доступно нам. If we think, I want position, I want wealth, I want fame, I want power, Если мы будем думать о том, что хочу занять какое-то положение, хочу прославиться, хочу власти, хочу богатства, we can get that. мы можем это все получить. But you don't have to come to the Krishna consciousness movement for that. Но для этого не нужно приходить в движение сознания Кришны. If you come to the Krishna consciousness movement, you should understand what is it that the Krishna consciousness movement is supposed to be offering for everybody. И если вы уже пришли в движение сознания Кришны, то должны ясно понимать, что движение сознания Кришны предлагает всем и каждому. It's the opportunity to develop love for Krishna. Оно дает каждому возможность развить любовь к Кришне. And therefore, those who are greedy, who've developed a little greed, that want to hear more about this type of devotional service. И поэтому те жадные люди, которые прониклись жадностью к слушанию об этой славе преданного служения, What does it do? о том, что же делает преданное служение, It awakens the desire in the heart. каким оно результатом приводит, оно пробуждает желание в And сердце. once the desire is awakened, then we have to keep it awake. И когда желание пробуждается, его нужно поддерживать в пробужденном состоянии. It has to increase. Оно должно взращиваться и возрастать. If we're not careful, the desire may have been there sometimes, but then all of a sudden we notice it's not so strong anymore. Мы можем довольствоваться мыслями о том, что у нас раньше это желание было сильным, но если мы не осмотрительны, то оно может перестать быть сильным, стать очень слабым. I remember when I had the desire to please Krishna. Да, помню, у меня было желание удовлетворять Кришну. I remember it was nice. Помню, было здорово. It shouldn't be a memory. Но это не должно быть просто памятью, воспоминанием. It's supposed to be dynamic, a living experience. Это должно быть живым опытом, динамичным. That Krishna consciousness means it's supposed to be ever increasing. Сознание Кришны должно быть всевозрастающим, каждый день. There's so much more about Krishna to know. Потому что есть очень много чего можно узнать о Кришне. There's so much to experience in association of Krishna and his devotees. И есть очень богатый опыт, который можем получать в общении с Кришной и его преданными. We've only scratched the surface. Мы лишь прикоснулись к поверхности. And Krishna wants to share that. He wants to share himself. И Кришна хочет поделиться этим опытом, хочет поделиться самим собой с нами.
He wants to share everything. Он хочет поделиться всем, что у него есть. He wants to give himself И completely. дать себя целиком. You got Krishna, you got everything. Если у вас есть Кришна, то у вас все есть. You don't have, there's nothing else to be hankering for if you get Krishna. Не к чему больше стремиться, если вы получили Кришну. Just like that story we oftentimes tell В этой связи мы часто рассказываем историю. about Durvasa Muni and his conversation with the Supreme Lord, Дурваса Муни и его беседы с Верховным Господом. where the Lord tells Durvasa Muni that when Durvasa Muni was suffering intensely, he was asking the Lord, please have compassion on me. Когда Дурваса Муни очень сильно страдал, он взмолился Господу о спасении. Пожалуйста, помоги мне, Господь, он сказал мне. I'm suffering. Я страдаю. Have compassion on me. Пожалуйста, I've come to you for shelter. состраданием. Я пришел к тебе за прибежищем. It's your Sudarshan Chakra that's following me everywhere and putting me in this very difficult situation. Ведь именно эта Сударшана чакра, твоя Сударшана чакра гоняется за мной повсюду и не дает мне жизни. And the Lord tells Durvasa Muni, I can't even think of your suffering. И Господь сказал Дурвасе Муни, я не могу даже думать о твоих страданиях. Can't even think of it. Я не могу о них думать. What kind of a Lord is that? Что это за Господь такой, They который can't even think of the suffering of a person who's coming to him for shelter? даже думать не может о благосклонности к людям, обращающимся к нему за прибежищем от страданий. But try to understand what's behind this story. Но нужно понять контекст этой истории. Why can he not think of Durvasa Muni's suffering? Почему Господь не может понять страданий, не может, вернее, подумать о страданиях Дурвасы? Because Durvasa Muni offended a very dear devotee of him. Потому что Дурваса Муни допустил оскорбление в адрес очень дорогого преданного Господа. He offended Maharaj Ambarish. Он оскорбил Махараджа Амбариша. And because he offended Maharaj Ambarish, the Lord said, I'm sorry, I can't even think of your suffering because I always think of my devotees who love me. И поскольку Дурваса Муни оскорбил Махараджа Амбариша, Господь признался ему, извини, я не могу подумать о твоих страданиях, потому что я думаю только о преданных, которые любят меня. And then Durvasa Muni asked him, but please have a heart. Дурваса Муни взмолился Господу, пожалуйста, имей же сердце. And the Lord tells Durvasa Muni, well, tell you the truth, I don't even have a heart either. И Господь говорит Дурвасе Муни, сказать ему на чистоту, у меня и сердца нет. What do you mean you don't have a heart? Что это значит не имеешь? And the Lord told him, he said, because Ambarish Maharaj has my И heart. Господь говорит ему, потому что мое сердце у Махараджа Амбариша. He serves me within his heart so carefully every day. Он мне в своем сердце служит так замечательно каждый день. And because he serves me with so much devotion, I'm always very eager to give him something in return. С такой преданностью и с такой внимательностью, что я горю желанием отплатить ему взаимностью. I try to offer him wealth. Not interested. Я пытаюсь предложить ему богатство, в нем не питает, он в нем не заинтересован. Try to offer him fame, power. None of these things are attractive to him. Пытаюсь предложить ему славу или власть, но ничто из этого не привлекает его. But he's serving me. I want to give him something. Но поскольку он мне служит, я хочу дать ему что-то в ответ. So I have to give him something very valuable. И я хочу дать ему что-то очень ценное. Something he would accept. Что-то, что он точно примет. Something he would appreciate. И поймет ценность. I gave him my heart. Я даю ему свое сердце. And you're asking for my heart. И ты теперь просишь у меня, имей And I'm сердце. telling you, he has it. А я тебе говорю, мое сердце у него. If you want to experience my heart, you have to go to him. Хочешь прикоснуться к моему сердцу, иди к нему. Because I gave it to him completely. Потому что я дал мое сердце ему без остатка. That's how the Lord reciprocates with those who love him. И так Господь откликается взаимностью на чувства тех, кто любит его. It's not that Durvasa Muni couldn't get Krishna's mercy. Не то, что Дурваса Муни не смог обрести милость Кришны. He could, Он мог. but he had to go to the right place. Но для того, чтобы приобрести ее, нужно было обратиться к истинному, правильному источнику. Maharaj Ambarish had his heart, and Maharaj Ambarish had Krishna's full attention. Потому что именно у Махараджа Амбариша было и сердце Господа Кришны, и безраздельное внимание Кришны. So Durvasa Muni figured it out. И Дурваса Муни до него это дошло. He understood. Yeah, now I understand. И вот теперь он сказал Господу, я понял. If I want Krishna's heart, I want Krishna's mind, I'm going to have to go back to Maharaj Ambarish. Если я хочу прикоснуться к сердцу Кришны, хочу, чтобы Господь Кришна обратил на меня свой ум, свое внимание, то я должен подойти к Махараджу Амбаришу. He fell down at Maharaj Ambarish and begged forgiveness. Он припал к его стопам и стал вымаливать прощение. And Maharaj Ambarish immediately forgave him for И everything. Махарадж Амбариш немедленно его простил. Because he had Krishna's heart. Потому что у него было сердце Кришны. And therefore he got Krishna's forgiveness also. И поэтому и прощение Кришны также было у него. And then the Sudarshan Chakra was called back. И тогда Господь Кришна позвал Сударшана чакру. No problems anymore.
И больше не было никаких проблем у вас. This is how the Lord reciprocates with love. Вот так откликается взаимностью на чувства своих преданных Господь, любовью. This is what we have to hear about. И мы должны слушать именно об этом. If we don't hear about it, well, if we're not careful, we may forget that that's what we're supposed to find in the association of devotees. Если мы не слушаем об этом, то и не относимся к этому внимательно, то мы можем забыть. We may forget that that's what we're supposed to find in the association Мы of можем devotees. забыть о том, что именно это мы должны найти в обществе преданных. And if we can't find it, then at least we should become greedy for it. Если мы не можем этого найти, то, по крайней мере, должны проникнуться желанием найти это. Hanker to look for it. Нужно искать это, выискивать и стремиться. Where can I hear about Krishna? Где я могу услышать о Кришне? Where can I hear about devotional service Где to я могу Krishna? услышать о преданном служении Кришне? Because when we hear about devotional service to Krishna, then everything else becomes significant. Потому что, когда мы слушаем о преданном служении Господа Кришне, тогда у всего остального появляется ценность жизни. Everything that we have, everything that we do, immediately becomes significant. И все то, что у нас есть, и все то, что мы делаем, чем занимаемся, становится чем-то значимым. But without devotional service, they are simply like ornaments on a dead body. Но без преданного служения все это подобляется украшением на теле мертвеца. That's all. What are the valuable ornaments on a dead body? Какой смысл украшать мертвеца? I always tell the story, my favorite story. Я всегда рассказываю эту любимую историю свою. I remember in the 70s there was a big gangster in America. В 70-е годы один известный гангстер в Америке. And he said that when he died, he wanted his coffin to be filled with $100 bills И он сказал, in his что hands. завещал, что когда я умру, то вы должны наполнить мой гроб до краев $100 купюрами и их также засунуть мне в руки. That was his big aspiration in life. Это самая большая была цель его жизни. When they put me in the coffin, make sure my hands are filled with $100 bills. Если вы кладете меня в гроб, то, пожалуйста, когда будете ложить меня в гроб, то, пожалуйста, позаботьтесь о том, чтобы у меня в руках были зажаты пачки долларовых купюр, $100. Ornaments on a dead body. Называется украшение мертвого тела. What could he do with those $100 bills in the coffin? Что можно с ними, со $100 бумажками сделать в гробу? So Shastra says also that if we get birth in a great family and nation, so many Vedic mantras, perform so many austerities, but if there's no devotional service, it's like ornaments on a dead body. И точно так же говорят шастры, если даже мы родились в какой-то очень аристократической семье или великой нации, если у нас есть... Если мы научились декламировать ведические мантры, и даже если мы научились заниматься суровыми аскезами, какой смысл во всем этом, если мы не имеем преданности Верховному Господу? Все это употребляется украшением на теле мертвеца. Mosquitoes, right? Yes. They got me. Mosquitoes got, should we tell them? So, sorry, it may seem like a private joke. Шутка между нами. Mohan's losing his attention because he didn't get much sleep last night. We won't say why. Gosh, you probably have to say why now. I was intrigued why. So go ahead, Ted. I don't want to hide anything. Somebody will think I'm hiding some very confidential knowledge between you and me. Махарадж сказал, что переводчик мой немножко рассеян, потому что у маски сегодня комары кусали всю ночь. Поэтому не выспался. So, Hare Krishna, we should appreciate what Srila Prabhupada intended to give us in Krishna consciousness movement. Поэтому мы должны оценить то, что хотел дать нам Шрила Прабхупада в сознании Кришны. He gave us nothing less than bhakti. И он не хотел давать ничего меньшего, чем бхакти. It's all, he just simply glorified Krishna and pure devotional Он service. просто хотел прославлять Кришну и преданное служение Кришне. And it doesn't mean that other topics cannot be discussed. Это не означает, что мы не можем обсуждать другие темы. Many other topics need to be discussed. Мы должны обсуждать многие темы. But
without hearing regularly about devotional service to Krishna, we may forget what the goal of all our knowledge is. Но не слушая регулярно о преданном служении, мы можем забыть о том, в чем заключается наша цель. We have to understand what is the goal of all the other discussions that we have to have in the course of our day-to-day life. Мы должны понимать, в чем цель всех других видов обсуждений в процессе нашей ежедневной жизни. Without knowing the goal, we can become easily lost. Если мы не знаем цели, то мы очень легко сможем сбиться с пути. And Srila Prabhupada came to establish the goal. И Шрила Прабхупада пришел, чтобы утвердить эту цель. That was what he came to give, nothing less. Он дал нам, пришел, чтобы дать эту цель, и ничего меньше. And he would never talk about anything except what the goal was. И он не говорил ни о чем, кроме как об этой цели. Although he encouraged so many other things. Хотя он всегда поощрял преданных на много других видов But he деятельности. emphasized that one has to always remember what is the goal of everything that Но we он do. подчеркивал всегда, что мы должны помнить о том, что является целью всей нашей деятельности. Prabhupada used a simple analogy that I love to use. И Шрила Прабхупада использовал очень часто аналогию, очень простую аналогию, которую я люблю повторять за ним. That if you have so many zeros, they equal zero. Если у вас очень много нулей, то все они равны нулю. But when you add one in front of all of your zeros, every zero becomes very important. Однако, если вы добавляете ко всем вашим нулям единицу в начале, то все ваши нули, каждый из них в отдельности становится очень важным. But without the one in front of those zeros, you can have millions of zeros. Но если у вас нет единицы перед нулями, то даже если у вас миллионы нулей, And you add them up, they still equal zero. сложите их все друг с другом, получится ноль. We have to learn how to add one to all of our zeros. И мы должны научиться добавлять единицу ко всем That's нашим all that's нулям. required. И все, больше ничего не требуется. How to add Krishna to everything that we do. Мы должны научиться добавлять Кришну ко всему, что мы делаем. And we add Krishna to everything we do by hearing about him and by speaking about him, И мы учимся добавлять Кришну ко всему тому, что мы делаем, говоря о Кришне, слушая о нем, by chanting his name, воспевая его имена and by telling others about him. и говоря другим о нем. In this way, we become Krishna conscious, И так мы можем сами стать сознающими Кришну and we please Srila Prabhupada. и удовлетворить Шрилу Прабхупаду. You please Srila Prabhupada, you please Lord Chaitanya. Если вы удовлетворите Шрилу Прабхупаду, то удовлетворите и Господа Чайтанья. Please Lord Chaitanya, please Krishna. И если вы удовлетворите Господа Чайтанья, то удовлетворите Кришну. If you please Krishna, there's nothing left. Если вы Кришну удовлетворите, то уже некого больше удовлетворять. Takpumbya Dvija Shrestha Vanasham Prabhagasha Svanushtata Siddhamasya Sang Siddhi Haritoshanam. The highest perfection of everything you do is to please Krishna. Это самое высшее совершенство, удовлетворить Кришну во всем том, чем мы делаем, что мы делаем. This is what Srila Prabhupada came to teach. И Шрила Прабхупада пришел, чтобы научиться именно этому. And from time to time we need to hear about it, И speak about it, and remember. Время от времени нужно говорить об этом, слушать об этом и помнить об этом. And then we all can see something of very, very great value in the Krishna consciousness movement. Тогда все If we see it in this way. Если мы тогда все мы сможем проникнуться пониманием огромной значимости движения сознания Кришны, если будем видеть его под таким углом. Everyone becomes valuable. И все, и каждый становится очень важным, и каждая. In Krishna's eyes, everyone is valuable. В глазах Кришны каждый без исключения становится очень важным, All he asks is that является очень важным. you simply do a little something for him. Единственное, что нужно для этого, что-то делать небольшое для него. And immediately he recognizes. И он сразу признает вас. And if we can't do something for him directly, then we try to please Prabhupada. Если мы не можем делать ничего для Кришны непосредственно, попытайтесь удовлетворить чем-то Шрилу Прабхупаду. Do something to serve his movement. Попытайтесь как-то служить его движению And to tell others about Krishna. и говорить другим о Кришне. If we remember that, then association of devotees becomes very wonderful. Если мы помним об этом, тогда общение и общество преданных становится удивительным. If we forget it, so many problems. Если забываем, сразу возникает множество проблем. Too many problems. Слишком много проблем. Prabhupada said that is he used to quote Srila Bhaktisiddhanta and saying that actually everything is here in the material world. There's only one thing that's lacking, and that's Krishna consciousness. Шрила Прабхупада часто цитировал слова своего духовного учителя Шрила Бхактиведанты Свами, который говорил, что в материальном мире есть все, кроме одного. Одной вещи не хватает — сознания Кришны. So we should try to contribute to that lack И нужно попытаться помочь в восполнении этого изъяна, by becoming greedy for it ourselves and by sharing it with others. развивая горячее желание к обретению этого сами и делясь это с другими, этим с другими. And then we can appreciate the
the great value of association of devotees. Тогда мы сможем проникнуться пониманием огромной ценности общения с преданными. Because devotees are those who want to hear something about Krishna. Потому что преданные это те, которые хотят слушать о Кришне что-то. They want to say something about И что-то Krishna. говорить о нем. Everybody should be given the opportunity. И каждый должен получить такую возможность. That's Lord Chaitanya's order. Это приказ Господа Чайтаньи. Lord Chaitanya gave that order to everyone. He said, I can't do this alone. Господь Чайтанья дал это указание всем и сказал, я в одиночку не справлюсь. Gave the order to everyone. Just tell everyone you meet about Krishna. И он сказал всем и каждому, вы должны идти и говорить каждому, с кем вы встречаетесь, о Кришне. Yari Dika Tarakara Krishna Upadesh, Amaragya Guru Hari Tarayadesh. Tell everyone you meet about Krishna. И каждому, кого вы встречаете, вы должны говорить о Кришне. In fact, this was Lord Chaitanya's answer to Kurma the Brahmin. Именно этот ответ прозвучал из уст Господа Чайтаньи на вопрос Брамана Курмы. Kurma the Brahmin was a householder. Потому что Курма Браман был домохозяином. He wanted to give up his household life. И он хотел порвать семейной жизнью. He wanted to renounce it. It's too troublesome. He said, let me just travel with you. Please, just let me travel with you. Он сказал Господу Чайтаньи, эта семейная жизнь слишком трудная штука, поэтому я хочу просто порвать с этой семейной жизнью и с тобой путешествовать повсюду. Позволь мне, пожалуйста, это And Lord сделать. Chaitanya said, no. Господь Чайтанья сказал нет. He said, you simply just tell everyone you meet about Krishna. Просто каждому, кого ты встречаешь, говори о Кришне. And there'll never be any impediments in your household life. Тогда в твоей семейной жизни никогда не будет никаких препятствий. Wouldn't let him renounce. И он не позволил ему отречься. This is perfection of household Вот это life. совершенство семейной жизни. Live to fulfill your duties as householder, but then every opportunity you get, you tell others about Krishna. Вы можете исполнять все обязанности в семейной жизни и при этом говорить каждому, с кем вы встречаетесь, о Кришне. Everyone becomes valuable. Тогда каждый становится очень ценным. This is Lord Chaitanya's Sankirtan movement. Это движение Санкиртана Господа Чайтаньи. And anyways, I didn't get to speak from the verse from Bhagavad-Gita. Так, значит, до стиха мы уже дошли. But it was relevant. It was related to this Но point. то, что я сказал, было связано со стихом. Krishna said, Samoham samabhuteshu nami dveshosti na priya. It's the verse 929. Стих 9.29 это стих, в котором Кришна говорит Самухам Сарабхутешу. I envy no one, nor am I partial to anyone. Господь Кришна говорит, я никому не завидую, не питаю злонравия, никому не питаю особого пристрастия. I am equal to all. Отношусь равно ко всем. But whoever renders service unto me in devotion is a friend, is in me, and I am also a friend to him. Но каждый, кто служит мне в преданном служении, тогда он друг, он во мне, и я тоже в нем. Any questions? Есть ли вопросы? У нас микрофон отдельно для вопросов есть, или что, да? Нет. Нет? Только этих два. Два микрофона. No questions? Нет вопросов, да? Yes. Пожалуйста. Давайте я вам микрофон передам. Скажите такой вопрос. Можно ли следовать наставлению данному Господом Чайтаньи Браману вот сейчас всем говорить о Кришне? Или сейчас другое время? Yes, of course we can follow those instructions now. Да, конечно, можем. They're very relevant. Вопрос был в том, можно ли сейчас... вы слышали вопрос? I have to repeat the question in English, because for the sake of the English speaking. The question was... Я должен повторить на английском, потому что не только русскоязычные слушают. The question was whether we can follow Lord Chaitanya's instruction to Brahman Kurma nowadays by telling everyone about Krishna. Ниранджана Махарадж говорит, конечно, можем. Yes. Да, можем. That is the instruction that Lord Chaitanya gave to how to become free from obstacles in household life. Господь Чайтанья дал это наставление как метод преодоления всех препятствий в семейной жизни. But of course, telling everybody, if the question is if I tell everybody about Krishna, how am I going to maintain myself? Вопрос в том, наверняка, если я буду только делать, что всем о Кришне говорить, как я буду зарабатывать на жизнь. I have work and I have to sell things and more work. Это я должен работать, я должен продавать что-то, это моя работа. And if I try to tell him about Krishna, he's not going to be interested in what I'm selling. Я должен продавать, если буду при этом еще им о Кришне говорить, то они потеряют интерес к тому, что я им продаю. So telling everyone about Krishna means that we have to perform our duties to maintain ourselves and our family. И говорить всем о Кришне означает, что мы должны поддерживать свою семью, должны выполнять свои обязанности.
But we do that not to maintain the bodies of our family, ourselves and our family for sense gratification. Но мы это делаем не для того, чтобы поддерживать тела, свои собственные тела и тела наших членов семьи, для того, чтобы заниматься чувственным наслаждением. But so I can tell others about Krishna. Мы поддерживаем тело для того, чтобы можно было говорить другим о Кришне. It gives a whole purpose for maintaining the body. Тогда появляется цель того, чтобы цель поддерживать тело. Kamasya nendriya pritya labhajiveta yavata jivasya tattva jigyasa nata yashkya karma bi. Life's desire shouldn't be directed for sense В этом gratification. стихе говорится, что не нужно направлять желание жизни лишь на чувственное наслаждение. One should desire to live only because the human form of life enables one to inquire into the absolute truth. И нужно желать такой здоровой жизни только потому, что желать самосохранения только потому, что человеческая форма жизни позволяет задаваться вопросами об абсолютной истине. This is the goal of all of our work. И в этом цель всей нашей деятельности. Goal of all of our work is, it's not simply to maintain the body. Цель нашей деятельности не только в том, что просто поддерживать свое тело. Bhagavatam says, what is the value of maintaining the body of a prolonged life, wasted by so many years in this world? И Бхагаватам говорится, какой смысл в сотнях лет долгой жизни, которые потрачены впустую в материальном мире. Better one moment of full consciousнess. Лучше прожить один миг в полном сознании. Because that will enable one to search after his ultimate interest. Потому что один такой момент, прожитый в полном сознании, позволяет человеку отправиться на поиски своего подлинного интереса. Prabhupada makes the point in the purport that what is the value of just living to prolong life in this body? И Шрила Прабхупада говорит в своем комментарии к этому стиху, какой смысл тратить годы своей жизни на продолжение жизни. What is such a goal? Что вот эта цель? What kind of a goal is Что это that? за цель такая? Just simply to prolong life in this body? Цель жизни в том, чтобы жить дольше в этом теле. If we haven't used the body for what its real purpose is. Если мы не используем свое тело ради его истинного предназначения. Purpose of the body is for self-realization. И предназначение тела – это самоосознание. And the best method of self-realization is hearing and chanting about Krishna. И самый лучший способ самоосознания – это слушать и воспевать о Кришне. So we maintain the body И мы поддерживаем тело, поэтому. because it's a very useful vehicle for carrying us across the ocean of material existence. Потому что это очень подходящий, хороший, крепкий корабль, который может помочь нам пересечь океан материального существования. And therefore, telling everyone about Krishna means that everyone that we can possibly tell about Krishna, when we're not performing our other duties, we should try to tell them about Krishna. И поэтому говорить другим о Кришне всегда означает, это относится к тем людям, которым мы можем говорить о Кришне в тот момент, когда мы не занимаемся выполнением своих обязанностей. Of course, we have to be discreet. Разумеется, мы должны при этом быть осмотрительными. It's not that we become fanatics and then really think that we go out and go to the streets and start screaming Krishna's name out in the middle of the streets, and wearing crazy clothes and behaving like a brainless zombie. Нужно быть осмотрительными и трезвыми, то есть не нужно выбегать на улицы, не нужно размахивать руками, там кричать повсюду о Кришне, не нужно одеваться в странные одежды, вести себя как будто мы безмозглые зомби какие-то, фанатики. We should know how to tell others about Нужно Krishna научиться правильно говорить о Кришне другим. in such a way that they'll want to hear. Так, чтобы люди хотели слушать. That needs to be learned also. Вот этому тоже нужно научиться. But still, the order is there. Но тем не менее, приказ остается приказом. We can't retract Lord Chaitanya's order. Мы не можем заставить Господа Чайтанью отменить его приказ. It's there. Он уже есть. But we have to know how to follow it Но properly. нужно знать, как правильно ему следовать. Микрофон. Сразу говори громче просто. Микрофон будет. Ваше Святейшество, спасибо за лекцию. И вопрос заключается в том, что вы говорили, что Кришна, он как Господь, он пребывает в сердце каждого живого существа, знает наши все желания. И вы говорили, что он лицом к лицу расположен к нам. И как вы увидите его? So the question is that the Lord is, as you said, He's in everyone's heart, and He is very close. He's our very dear friend, and He can be seen face to face. So how the question is, how do we see Him face to face? Сейчас слышали вопрос, да? Premanjana charita bhakti valochanena santak sadavi hidiyeshu vilokyanti.
what Brahma has said, how you see Krishna face to face. Вот Господь Брахма говорит в этом стихе о том, как увидеть Господа Кришну лицом к лицу. When the eyes are anointed with the salve of love of Godhead, then you can see Krishna face to Когда face. глаза умощены бальзамом любви к Богу, вот тогда можно увидеть его лицом к лицу. Right now we can't see Сейчас мы Krishna просто не видим, because the eyes are not sufficiently purified. потому что глаза недостаточно очищены. We see so many other things for our pleasure. Множество других вещей видим, которые приятны для нашего наслаждения. But those who love Krishna, they can see Krishna. Но те, кто любит Кришну, могут его видеть. And as we said, the way they see Krishna is because Krishna reveals himself to them. И видят они его, потому что Кришна открывает себя таким преданным сам. Krishna removes the covering and reveals himself and makes himself seen. Кришна дергает занавеску и показывает себя таким образом и тем, кто хочет их достойно увидеть. Not by our own efforts. Мы не можем достичь этого собственными усилиями. Tapi de deva bhadam bhujadvaya prasado rasanagrahita evi. Unless one gets a drop of mercy from Krishna, he can never understand Krishna or even see Krishna. Потому что если человек не достоился хотя бы капли милости с лотосной стоп Кришны, он не может видеть Кришну никогда. Only when Krishna allows himself to be seen can we see. Только когда Кришна позволяет, чтобы мы его видели, он становится видимым. That's how to see. Вот так можно научиться видеть. We have to qualify ourselves by cultivating love for Krishna. Нужно достоиться этого, взращивая себе любовь к нему. And those who cultivate love for Krishna, then Krishna reveals. Если человек взращивает себе любовь к Кришне, то Кришна открывается ему. He may reveal himself first in the heart. Может вначале в сердце открыться. And then he may reveal himself. It did that to Dhruva Maharaj. Как Dhruva Махараджа, например. Dhruva Maharaj saw Krishna first in the heart. Вначале Dhruva Махарадж увидел Кришну в сердце. And then all of a sudden he opened his eyes and the same Lord he saw in his heart was standing right in front of him. Dhruva Махарадж открыл глаза, и тот же самый Господь, которого он только что видел в сердце, стал прямо перед ним. Same thing happened to Narada Muni. Нарада Муни то же самое увидел. Same Lord that he was perceiving in his heart was manifest there. Тот же самый Господь, которого он пытался найти в своем сердце, предстал перед ним. And then the Lord told Narada, Narada, I regret, but this is the last time you're going to see me this time. И Господь сказал: Нарада, я очень сожалею, но ты меня вот в этой жизни последний раз видишь. Because the more you hanker for me, the more that whatever residual obstacles are there in your heart will be completely burned up. Потому что чем больше ты стремишься ко мне, тем больше это стремление ко мне будет сжигать последние остатки нечистот в твоем сердце. So Krishna knows when to reveal. И Кришна знает, когда себя нам открыть, And when not to reveal. и когда не открывать. He knows how to bring his devotee to him. Он знает, как подвести своего преданного ближе к себе. We simply have to become eager to please him. Его зовут Игорь. Я знаю его Игорь. Eager. Мы должны стать E-A-G-E-R. на английском. Игорь означает жаждущий. Махарадж говорит, мы должны стать Игорь. Everybody has to become eager to please him. Все должны стать Игорь, чтобы должны стать развить себе горячее желание увидеть, порадоваться, конечно, всем. Хорошо, а можно как-то понять, что можно ли как-то понять, вы говорили, что Кришна признал вас как преданных? How can we understand that Krishna has recognized us as a devotee? When we actually have service, Когда у нас служение появляется, then we can understand that Krishna has recognized us. вот тогда мы можем понять, что Кришна нас признает. Everybody has to be hankering for more and more service. И каждый должен стремиться к большему служению. So much so that our minds, our thoughts, our words, everything is completely absorbed in service. Чтобы и наши умы, и наши мысли, и слова все были поглощены служением. Then you know you've been recognized. Вот тогда вы можете понять, что вас признали. If we don't have service, we haven't been recognized. Если у нас нет служения, то нас не признали. Not yet. Еще нет, ничего не признали. But we can try to be recognized by Krishna's devotees. Но мы можем добиться признания со стороны преданных Кришны. Because Krishna's devotees are very kind. Потому что преданные Кришны очень добры. Because they're giving us an opportunity to serve Krishna. Потому что они дают нам возможность служить Кришне. Этого признания можно добиться. And until that comes, we should beg for service. И пока этот момент не настал, мы должны молить о служении. I'll read something very nice. We have your reader right here. Something very nice that
that I'd like to read in this В этой connection. связи я хотел прочитать одну очень интересную, очень замечательную цитату. I hope it will elaborate on this point for you. Надеюсь, это вам многое прояснит. It's a quote from Srila Bhakti. I'm sure you know what quote it is, from Srila Bhaktivinoda Saraswati Thakur. Это цитата Шрилы Бхактиведанты Свами Прабхупады, Where he talks about service. И в этой цитате говорится о служении. He says, pure devotees do not chant the Lord's names to counteract sinful reactions. Он говорит, чистые преданные никогда не повторяют святые имена Господа для того, чтобы нейтрализовать греховные последствия своей деятельности, To accumulate piety, чтобы накопить, никогда не повторяют, чтобы накопить благочестие to attain heavenly или pleasures, достичь райских наслаждений, to mitigate famine, чтобы избавиться от голода в обществе devastating epidemics, или каких-то разрушительных эпидемий, social unrest, чтобы успокоить социальную неурядицу в обществе, disease, или избавить общество от болезней, civil strife, или конфликтов, or to obtain wealth, или чтобы обрести богатство, or an earthly kingdom. или царство на земле. Since the Lord is the supreme personality of Godhead, to ask Him to fulfill our wishes is to treat Him as our servant. Верховный Господь является верховной личностью Бога, и если мы пытаемся обращаться к Нему, if we treat Him as His master, To ask Him to fulfill our wishes is to treat Him as our servant. если мы пытаемся занять Его в служении себе, то есть исполнить, чтобы исполнение наших желаний, то мы будем относиться к Нему таким образом, как к нашему слуге. This is an offense. Это оскорбление. Therefore, calling the Lord's names for any reason other than to attain His devotional service is useless. Поэтому взывать к тому имени Господа по любым другим поводам, кроме как для того, чтобы обрести возможность служить Господу, это бесполезно. Jesus Christ told us not to take the Lord's name in vain. Иисус Христос учил нас не повторять святое имя Господа в суе. However, this does not mean that we do not need to always chant the Lord's Это не name. означает, что нам нельзя всегда повторять святое имя. While sleeping, awake, eating, or enjoying happiness. И во сне, или наяву, или когда мы едим, или занимаемся чем-то, наслаждаемся счастьем. To chant the Lord's name, begging for His service, is not a useless activity. Если мы при этом повторяем святое имя Господа, моля Его служение, это не является бесполезной деятельностью. It is our only duty. Более того, это наша единственная обязанность. But to make a show of chanting for some other purpose, Но если мы изображаем это повторение святых имен ради каких-то других целей, in other words, to fulfill our own desires, то есть, другими словами, для того, чтобы исполнить свои собственные желания, is useless. вот это бесполезно. We should not take to the chanting of the Lord's names И мы uselessly. не должны подходить к святому повторению святого имени Господа с такими бесполезными целями. We should always chant to attain the Lord's service. Мы всегда должны повторять, чтобы обрести служение Господу. So that's how we know Так мы знаем, when we actually have service. что когда у нас по-настоящему служение появляется. Of course, sometimes when people hear this, immediately think, how is it possible that it's useless to chant Hare Krishna? И когда мы читаем эту цитату, иногда кто-то задается вопросом, а как это можно объяснить, что как это можно понять, что бесполезно повторять святые имена. But the point that Srila Bhaktivinoda Saraswati Thakur is making, it's useless for pure devotional service. Но Шрила Бхактивиданты Свами Прабхупады объясняет, что это бесполезно для чистого преданного служения. Right. That's what he's making. Вот об этом он говорит. Once someone knows what pure devotional service is, then he knows that all these other motivations for chanting is useless. Как только человек понимает, что такое чистое преданное служение, он сразу понимает, что все другие мотивы повторения святых имен бесполезны. But there's always some benefit from chanting. Но, конечно же, при этом всегда есть благо от повторения святых имен. Nonetheless, the emphasis is that the goal is service. Но акцент был сделан на том, что целью является служение. And that's how one knows he's actually got Krishna's И attention, вот так человек может понять, что он привлек внимание Кришны, when he's fully engaged in service. когда он полностью занят служением. Right? If you read in Chaitanya Bhagavat, so many times Lord Chaitanya is giving benedictions. Когда в читании Бхагават, если вы читаете, то можно заметить, как Господь Чайтанья часто дает благословение. And the benediction he oftentimes gives is, I give you the gift of pure devotional Он service. всегда и очень часто повторяет: я даю тебе дар чистого преданного служения. That is his supremest benediction. Это самое высшее благословение. That's how you know you got the mercy of the Lord. Вот так вы можете понять, что получили милость Господа. I give you the gift of pure devotional Я даю service. тебе дар чистого преданного служения. That's mercy of Вот the Lord. это милость.
doesn't give it always so easy. И Он не дает так уж легко. Because in the Bhagavatam it says when Krishna gives somebody pure devotional service, he has to give himself too. Потому что в Бхагаватам говорится, что когда Господь Кришна дает свое чистое преданное служение кому-то, то вынужден давать передачу из себя. Like he did with Maharaj Ambarish. Как он сделал в случае Махараджа Амбариши. So he doesn't give it so easily. Поэтому не дает так легко. Therefore he had to come again as Lord Chaitanya. Поэтому он пришел снова как Господь Чайтанья. He gave it easily. И вот Господь Чайтанья уже раздавал его легко. He took the conditions away and freely gave it. Снял все ограничения, условия и раздавал очень щедро всем. Ваше Сиятельство, скажите, пожалуйста, что будет с нами, если мы, или попадем в духовный мир, навряд ли, я думаю, если мы наносим оскорбления преданным, и, наносим оскорбления, обиды друг другу, что с нами будет вообще после? What will happen to us if we cause each other suffer and offend each other? Yes. Can I tell you what Lord Chaitanya says about Можно я that? вам отвечу словами Господа Чайтаньи? Okay. I have it right in front of me, I might as well tell you Это what Lord как раз у Chaitanya says меня about it. цитата. На готове. There's a few quotes. Несколько цитат. And, I'll read them all. They're not long, Это не долгий перечень цитат. but we'll read them all and then we'll explain. Мы их прочитаем все сразу, и потом объясним. What to speak of, this is a verse, Vaishnava hingsara kata se takukadure sahaja jivera ye adama pidakari Vishnu pujiya o ye prajara pidakari puja o nishpale yaya aradukinmari. What to speak of being envious of Vaishnavas? If one causes pain to ordinary living entities, he is considered a fallen low-class person. Не говоря уж о оскорблении в адрес вайшнавов, если человек причиняет боль даже обычным живым существам, он является очень низким и недостойным человеком. If after worshipping Lord Vishnu, if a person gives trouble to other living entities, his worship becomes fruitless. Даже человек, который совершил поклонение Господу Вишну, но потом причиняет беспокойство другим живым существам, тем самым обесценивает свое поклонение Господу Вишну. Such a person suffers unlimited miseries. Такой человек обрекает себя на бесконечные страдания. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says in the commentary, Комментарий Шрила Бхактивиданты Сарасвати Такур говорит: if a person is knowingly or unknowingly envious of a Vaishnava who is engaged in non-duplicitous service of the Lord, что если человек, знающий об этом или не знающий, проявляет зависть и злорадие по отношению к вайшнаву, который занят свободным от лицемерия служением Верховному Господу, his degradation is inevitable. тогда деградация такого человека неизбежна. Of this there is no doubt. Нет в этом никаких сомнений. Apart from this, Кроме этого, if even persons claiming to be devotees of Vishnu are envious of ordinary living entities, люди, которые называют себя преданными Вишну, проявляют зависимость, зависть, прошу прощения, или злонравие по отношению к обычным живым существам and give various troubles to them, и причиняют им разнообразные беспокойства, they are actually far away from devotional service to Vishnu такие люди стоят очень далеко от преданного служения Господу Вишну. and are not fit to be called human beings. И их нельзя называть даже людьми. Their worship of Vishnu becomes the source of misery. Их поклонение Господу Вишну становится источником страданий. Those endowed with an absence of jiva-doya or compassion for other living entities Люди, которые лишены или наделены отсутствием, как говорит буквально, отсутствием качества джива-доя или сострадания к другим живым существам, and yet proudly consider themselves servants of Lord Vishnu и при этом гордо заявляют себе как о слугу Господу Вишну,
achieve the threefold miseries rather than the devotional service of the Lord. Достигать в результате своих усилий не преданного служения Господу, а тройственные страдания. And then in chapter 19 of Madhyakanda, Lord Chaitanya says, И тем в 19 главе Мадьяканды Господь Чайтанья говорит: Everyone please give your thoughts to me. пожалуйста, все внимательно выслушайте и подумайте над тем, что я скажу. Please hear the truth I will now say. Слушайте истину, которую я провозглашу сейчас. Anyone who neglects my servant and then worships me is very lowly and degraded. Каждый человек, который пренебрегает моим слугой и при этом поклоняется мне, очень падший и недостойный. Such a person cuts me into pieces. Такой человек просто разрубает меня на кусочки. His worship is like fire burning my body. Его поклонение подобно огню, который сжигает мое тело. My holy name, which is like a kalpavriksha tree, destroys anyone who once blasphemes my servant. Мое святое имя, которое сравнится с деревом калпаврикши, уничтожает каждого, кто хотя бы раз произнес хулу в адрес моего слуги. The living entities who live in the numberless universes are all my servants. Все живые существа, живущие в бесчисленных вселенных, мои слуги. Therefore, any living entity who harms another living entity will perish. Поэтому каждое живое существо, которое причиняет вред другому живому существу, сгинет. From Brahma down to the unmoving plants, every living being is Lord Krishna's potency. От Брахмы до неподвижных растений каждое живое существо является проявлением энергии Господа. Therefore, all the scriptures say anyone who blasphemes another angers Lord Krishna. Поэтому в Писании говорится, каждый, кто хулит в адрес другого, гневает, то есть причиняет и заставляет Господа гневаться. Lord Krishna delivers any person who is not a blasphemer and who once chants Krishna. Господь Кришна избавляет каждого, кто не злословит в адрес других и хотя бы раз произнес имя Кришны. That is the truth. Это истина. If a person studies the four Vedas and then blasphemes others, he will fall into the hell called Kumbhipaka. Человек, который изучает все 4 веды, потом злословит в адрес других, падает в ад под названием Кумбипака. There he will suffer birth after И birth. там в этом аду он будет страдать от рождения в рождение. If a sannyasi blasphemes an innocent person, the sannyasi will fall down. Если саньяси злословит в адрес невинного человека, он падет. All his piety will perish. И все его благочестие закончится. Raising his arms, fair Lord Chaitanya declared to the entire world. Господь Чайтанья со светлым цветом кожи возносит свои руки вверх и говорит всему миру. Renouncing criticism of others, everyone please chant Lord Krishna's name. Порвав с критикой в адрес других, все должны воспевать святые имена Кришны. I will personally deliver anyone who does not criticize others and who chants Krishna. Я лично каждого спасу, каждого, кто не злословит в адрес других и воспевает имена Кришны. That is the truth. Это истина. It is the truth. Это истина. These are Lord Chaitanya's words. Слова Господа Чайтаньи. Would you like me to explain, or do you have a question? Или у вас еще один вопрос? Нет, это же, если мы это знаем, эту истину, почему происходит, что преданные... I don't know why. Почему так происходит? Why? I don't. What you know? Об этом не нужно I знать. asked the same question myself too. Я тоже такой же вопрос. Почему это происходит? Why? Почему? Why? It's usually Everyone has to ask this question for himself or herself. you have to ask the persons who are doing it. Но задавать этот вопрос тому, кто это делает. Actually, the point here is a very important point. Is that a devotee is somebody who never intentionally inflicts pain on anybody, any living being. Очень важный здесь момент, что преданный, кто никогда не причиняет сознательно боли какому-либо живому существу. And Krishna, in the Srimad Bhagavatam, in his instructions to Uddhava, he says the sharp arrows that pierce one's heart are not as painful as the words of insult that enter the heart, that pierce the chest, enter the heart of a person who's been offended by insults. Господь Кришна говорит Уддаве в 11 песне Бхагаватам, что острые стрелы, пронзающие тело человека и его грудь, не причиняют такой боли, как острые слова оскорблений, которые вонзаются в сердце и заставляют человека очень сильно страдать. And he quotes Jiva Goswami. И он цитирует Дживу Госвами. And Jiva Goswami explains in this verse, he says that Krishna considers the pain from the arrows of insults to be even more painful than the actual arrow that enters into the heart. И Джива Госвами в комментарии к этому стиху объясняет, что Господь Кришна считает стрелы оскорблений, пронзающие сердце человека, еще более
причиняющим еще более сильную нестерпимую боль, чем острые стрелы, вонзающиеся в это сердце. And he uses this as evidence for lack of respect. И он использует этот стих как иллюстрацию, к чему приводит отсутствие уважения. Because Lord Chaitanya is instructed that everyone can chant the holy name of the Lord if they're ready to offer all respects to everyone, all others. Господь Чайтанья говорил, что повторять святые имена Господа постоянно может тот, кто готов оказать почтение любому и каждому. To offer respect, we may not agree, Мы можем не соглашаться, конечно, but we have to respect them. но мы должны уважать человека. And to respect them means that we expect that Krishna is also in their heart. И под уважением понимаете, что мы принимаем и уважаем тот факт, что в сердце его также находится Кришна. Therefore, a Vaishnava will never do anything intentionally to cause pain to Поэтому another living entity. никогда не сделает ничего такого, чтобы сознательно причинить боль другому, живому And Lord существу. Chaitanya says that if a Vaishnava, so-called Vaishnava does that, he's not a Vaishnava. Господь Чайтанья говорит, что если так называемый вайшнав так поступает, то он уже не вайшнав. If he's actually motivated to cause pain. Если им движет желание причинить боль. So we have to be very careful Нужно быть очень осмотрительными, how we cause pain to others. потому что мы причиняем боль другим. Of course, sometimes others may be pained by the activities of a Vaishnava. Разумеется, иногда люди просто испытывают боль от деятельности вайшнава, от его поступка. Prabhupada makes the point in the Bhagavatam, in the Tatikshava Kurunika Surida Sarvadehi Nam, in the verse about the symptoms of a sadhu. И Шрила Прабхупада говорит об этом в Шримад Бхагаватам в 3-й песне в комментариях стиху Титикшава Каруника, описывающим качество саду. Said the symptoms of a sadhu is he's merciful, he's friendly towards all living entities, he's equal to everyone. Качество саду таковы, что он очень милостив, терпелив и равно относится ко всем He has no enemies, У него нет врагов, and all his qualities, his characteristics are и sublime. все его качества возвышены. Prabhupada has explained in that lecture on this verse И Шрила Прабхупада в своей лекции к этому стиху объясняет, that the sadhu never does anything to intentionally provoke suffering on another living being. что саду никогда не причиняет, несознательно не делает ничего, чтобы заставить другое живое существо страдать. Because he's supposed to be freed from envy. Потому что он должен быть свободен от That's called злонравия. jiva hingsa. Называется джива химса. Jiva hingsa means envious of other living beings. That means you're envious and you become happy to see them suffering. Джива химса означает, что мы проявляем злонравие по отношению к другим живым существам, рады, когда они страдают. And one of the most important qualities of a devotee is jiva doi. И одно из самых важных качеств преданного – это джива дой. Supposed to be merciful towards others, not envious and cause suffering on others. И не проявлять к ним злонравия или не причинять им страданий. So he gives the example, just like a doctor, we know sometimes he has to cause pain to his patient. И пример такой, что если доктор, например, иногда он должен применять, то есть он должен причинять боль своему пациенту. But he's not thinking, I'm doing this because I want to cause pain to the Но patient. доктор при этом не думает, я вот хочу помучить пациента, поэтому делаю. At least if he's taken his oath По seriously. крайней мере, если относится к своей клятве Гиппократа серьезно. But he's actually wants to help the patient by giving the medicine, but sometimes the treatment is painful. Он хочет помочь пациенту и дает ему лекарства, но иногда процесс исцеления довольно болезненный. But he's not thinking, I want to inflict pain. Но он при этом не думает, я хочу его помучить. So in the same way, a Vaishnava, he has to be very careful that when he's trying to help others, he should not do it for the purpose of inflicting pain. И поэтому вайшнав должен быть всегда осмотрителен своим мотивом, и никогда он общается с другими или как-то ведет себя по отношению к другим, он должен следить за тем, чтобы причиной или мотивом его деятельности не было стремления причинить боль. Because Lord Chaitanya says that such persons who have such a mentality, they're so-called worshippers of Vishnu, but actually they're going to hell. Потому что Господь Чайтанья говорит, что если люди отличаются таким настроением, пусть они называют себя преданными Господа Вишну, на самом деле не в ад катятся. There's another verse where the example is given. It's like the person who with one hand he holds a lotus flower and the other hand he holds a club. So he offers very nice prayers to Lord Vishnu, but then on the other hand he has a club and he's hitting him over the head. И это также сравнивается с человеком, который в одной руке держит прекрасный цветок лотоса, а в другой булаву или палицу. И он Господу Вишну возносит прекрасные молитвы одной рукой или с одной стороны, а потом рукой бьет его по голове этой палицей. So they're worshiping Lord Vishnu with so many flowery prayers. Вот они возносят такие цветистые молитвы Господу Вишну. But they don't understand that Vishnu is in the heart of all living beings. Но при этом не понимают, что Господь Вишну находится в сердце каждого.
And because they don't understand that Vishnu is in the heart of all living beings, when he causes pain to them, it's like hitting them over the head. One hand with the flower, the other hand with the club. Если они не понимают, что Господь Вишну находится в сердце каждого живого существа, то когда они причиняют боль другим живым существам, то это сравнивается, как если бы они с одной стороны предлагали ему прекрасный цветок лотоса и молитву, а другой били его по голове палицей. What is the value of such worship? Какой смысл в таком поклонении? And therefore, statement here is not even a Vaishnava. Поэтому здесь говорится в этих утверждениях, что такой человек даже не вайшнав. That means that we really have to become aspiring Vaishnavas. Это означает, что мы все должны захотеть стать We вайшнавом. should at least know what a Vaishnava is, so we can aspire to become И, по Vaishnavas. крайней мере, знать, кто такой вайшнав, чтобы захотеть стать таким. Everyone should actually hanker to become a Vaishnava. Каждый должен стараться стать вайшнавом. And we should know what a Vaishnava И is. для этого мы должны знать, кто такой вайшнав. This is a Vaishnava, somebody who never intentionally causes pain to Вот others. это вайшнав, тот, кто никогда сознательно боль другим не причиняет. So there are consequences. Поэтому есть последствия. And of course, sometimes we shouldn't be so much motivated to avoid suffering. Разумеется, в нашей деятельности не должно быть главным мотивом стремления избежать Because страданий. that's not the actual goal in life, to avoid suffering. Потому что это не является высшей целью в жизни избежать страданий. There's something higher in life than avoiding suffering. Подлинной целью, потому что есть гораздо более высокие цели в жизни, чем So просто even though избежать we страдания. may know that if we intentionally inflict pain upon other living entities, we're going to suffer, it's not the highest platform. Поэтому мы можем, конечно, знать о том, что если мы будем причинять сознательно боль другим, то будем страдать, но попытки избежать таких страданий не являются высшим мотивом. We should try to come to a higher platform. Мы должны подняться на более высокий уровень сознания What is pleasing to the Lord? и делать то, что доставляет удовольствие Господу. And the Lord is pleased, says right here, И Он доволен, здесь об этом как раз говорится. with anybody who doesn't blaspheme others and chants the name Krishna. Доволен каждому, кто не злословит в адрес других и повторяет имена Кришны. He said, I will deliver him. Вот я его лично спасу. It is the truth. Это истина. It is the truth. Это истина. We should try to please Lord Chaitanya. Должны научиться удовлетворять, должны пытаться удовлетворить Господа Чайтанью. Yeah. Можно мне? Хорошо. В Англии сейчас где-то 350 тысяч населения. Вот здесь, 40. Те, которые... А люди услышат, я громко говорю. 40. И из них, даже я, отдавший практику, я не считаю себя вайшнавом. Я не могу себя считать. Я слишком, не подхожу под эти правила. Понимаете? И тогда что делают эти миллионы на земле? Есть ли что-нибудь в Писании о предназначении людей вообще на земле? Что они делают? Даже у меня нет. С моей практикой нет надежды на то, что я выберу. In other words, there are 350,000 people in the city of Mogilov and millions and billions of people on earth. And there are only 40 people here in this room. And she's been practicing for 25 years. Of course, she doesn't consider herself a Vaishnava, but still, even though she practices seriously, she cannot see that she's getting anywhere. So what's the hope for all other living entities, millions of them, if even those who take to this process seriously do not really achieve much? And there are so few. What is the hope Yes. for all the other living entities? Yes. You mean the other ones who are not in this room? Yeah, millions of others. Uh-huh. Well, the hope is that we become Vaishnavas. Их надежда на то, что мы станем вайшнавами. Вы спрашиваете про надежду для всех миллионов, Матаджи Камала. Вы спрашиваете про надежду для всех миллионов людей, и надежда, Шрила Ниранджана Махараджа говорит, их в том, что мы в конце концов станем вайшнавами. В этом их надежда. Все эти миллионы, Их надежда в том, что мы станем вайшнавами когда-то. Вот. мы, Да. а это поможет миру. Will that help the world? Certainly will if we become Vaishnavas. Конечно, поможет, если мы станем вайшнавами. Вот эти 40 человек These 40 people? помогут миру. These 40 people will help the world? I thought she was talking about 350 million people in Mogila. No, 1,000. Oh, 350,000 people in No, she Mogila. was referring to both Mogilov and also the whole world. Oh. Well, I believe
believe there's more than 40 people in this world in this world who are aspiring to become Vaishnavas. Я думаю, что в мире чуть больше, чем 40 человек, желающих стать вайшнавами. Нет, ну я о Могилеве говорю. But she is also talking about Могилев. Вы говорили и о мире, и о Могилеве одновременно, поэтому вы определитесь, пожалуйста. I'm confused. Кого спасать, Могилев или мир? She was talking about both Могилев and the В world. данном случае о Могилеве. Okay, so let's start with Могилев. Start with Mogilev? Начнем с Могилева, да? So what is the hope for the 350,000 people in То Mogilev? есть какова надежда у 350 тысяч людей в Могилеве, да? I have come here to try to give that hope. Я приехал специально, чтобы попытаться дать такую надежду. I'm not hopeless Я не теряю about надежды. Mogilev. Я не теряю I надежды. may be a hopeless person, Я не теряю надежды на Могилев. Может быть, я сам безнадежный. but I'm not hopeless about Mogilev. Но по поводу Могилева у меня надежда все еще есть. I see a lot of potential И here. здесь очень много, есть большой потенциал. Чуть-чуть, маленький. Член Ниранджана Свами. Вот когда факт явно знаешь преданного, да, и ему наносят ни за что вайшнава аппаратку оскорбления, положено преданный, когда в заступничество идет, это благо большое имеет и для всех. Вы как считаете, очень важно, надо заступиться, а не так сидеть просто и глядеть. When a Vaishnava has been offended, should we interfere and protect the Vaishnava from being offended? Is it going to be very beneficial for the one who protects the devotee from offenses? And we should Is it just, beneficial? What? for the person who defends the Vaishnava from Vaishnava apparat. Is it beneficial for the person? Depends what you do to defend them. If you create another Vaishnava parad in defense, then Это зависит от того, что вы делаете, чтобы защищать, потому что если в ответ наносите другую Вайшнава аппарату, как бы защищая, то that's not recommended. это не рекомендуется делать. So you have to be careful also that in offending somebody from a Vaishnava aparad, that you don't create a Vaishnava. Поэтому нужно быть самой очень осмотрительной, самим очень осмотрительным, если мы защищаем других вайшнавов, чтобы мы, защищая других вайшнавов, не носили в ответ Вайшнава аппараду. But yes, we should do everything possible to try to stop Vaishnava aparad. Мы должны делать все, что в наших силах, чтобы перестать, чтобы помешать и прекратить Вайшнава аппаратхи. Кришна, очень хорошо. Yes. Вот тому, кто оскорблен, Тому, кто оскорблен, вот как ему поступать? Стерпеть это оскорбление или все-таки мы можем себя как-то защитить? И второй вопрос, есть ли у Витебска потенциал? Надо ты didn't come to Витебск. Надежду надо было спросить, Надежда. Надо ты didn't come to Витебск. Надо ты didn't come to Витебск. Надежда, потенциал. Do they have hope? Надежда? Вопрос связан с тем, что Махараш не приехал в Витебск в этот раз или что? Следующий раз. Вы говорили, что вы So the question is, what should the person do who is being offended? Should he just tolerate offenses or insults of him or her? And the second question is whether Vitebsk has a potential, has a hope. Although it is very difficult to imitate an advanced Vaishnava, nonetheless they teach us in their example, how we should deal with personal offenses to ourselves. Хотя очень сложно подражать возвышенным вайшнавам, тем не менее они учат нас на собственном примере, что нужно делать, чтобы, как правильно реагировать на оскорбления в наш личный адрес. I oftentimes quote a verse from Srimad Bhagavatam. Часто цитирую стих из Шримад Бхагаватам. Tiraskrita viplabda kshapta kshipta hataha pinasya tatpati korvanti tad bhakta kavayopihi. That devotees of the Lord are so forbearing that even if they are cheated, cursed, neglected, insulted, disturbed, or even killed,
they're never inclined to avenge themselves. В этом стихе говорится, что преданные Господа настолько терпеливы, что даже если их обманывают, им пренебрегают, их оскорбляют, их поносят, и им причиняют вред и даже убивают, они никогда не хотят мстить. Шрила Бхактивиданты Свами такой приводит еще один важный пример в этой связи. He says everything about the Lord is merciful. Он говорит, все, что связано с Господом, обладает милостью. There is no inauspiciousness in the Lord's arrangements. Нет ничего неблагоприятного в том, как Господь устраивает все. Whatever He does is for the good of all living Все, entities. что Он делает, служит к благу всех живых существ. Those conditioned souls who consider interference to their sense gratification inauspicious. И каждое живое существо, те живые существа, которые считают помехи в своем чувственном наслаждении неблагоприятными для них, Or as an example of the Lord's cruelty, или считают, что такие помехи в их чувственном наслаждении являются доказательством жестокости Господа, understand only one move of the chess game. понимают только один ход в шахматной игре. They do not know what will happen 4 or 5 moves later. И они не знают, что произойдет за 4 или 5 ходов. Через 4 или 5 ходов. Point is that a devotee is somebody who always accepts everything that happens to him as Krishna's mercy. Суть в том, что преданный всегда принимает все то, что связано, происходит с ним, как милость Кришны. He sees that, yes, I deserve this. И он чувствует, да, я чувствую так, что я заслужил этого. And therefore I should have been treated even worse than I На was. самом деле, да, со мной должны были обойтись гораздо хуже, чем это. That's how a devotee thinks. Вот так преданный чувствует. And the Lord never neglects such a person. И Господь никогда не пренебрегает такой личностью. He always reveals everything because He sees the whole picture. И поскольку Господь видит полную картину, в целом Он всегда открывает But our faith may not be that strong. нам эту полную картину, но у нас, может быть, вера не такая крепкая. But we still should know what is the example. Но мы, тем не менее, должны знать, в чем заключается настоящий пример подлинный. We should try to tolerate И должны стараться терпеть. and let Krishna reveal. И пусть Кришна сам все откроет. Towards ourselves, we don't tolerate. Towards ourselves, we should try to tolerate. А что касается оскорбления в наш адрес, то мы должны терпеть. But if we see it happening to someone else, Но если мы видим, что это происходит по отношению к кому-то еще, we cannot be so tolerant. то мы не можем проявлять такое терпение в этом случае. As Namapriya Как Мантаджи Нандаприя сказала indicated. в своем вопросе. The second part, what is the second part? Oh, do they have such hope? Витебск. Vitebsk? Yes. По поводу Витебска, да, надежда есть. Kura? Вы говорили о нулях. Погромче можно? Тогда потому что я микрофон не могу. Или можно? Да? Да, Гуру, спасибо большое за лекцию. Вы говорили о нулях, точнее, упоминали Шрилу Прабхупаду. И скажите, если вдруг, мы уже обрели преданное служение, понятно, сейчас это не актуально, но вдруг в будущем мы как-то уже обрели Кришну и есть у нас служение, и стоит ли наращивать эти нули, которые к единице прибавляются? Ага. The question, you've spoken about zeros and how one needs to add a 1 in front of the zeros. But what if we have already gotten that 1, like we have already become devotees? Of course, this might not apply to us, but still, for the sake of question, if we do have the 1, should we become eager to add more zeros? Keep on adding zeros. Huh? Keep on adding zeros. I think that's a pretty big assumption to assume that you already have 1. Да, конечно, это слишком самонадеянно может думать, что мы уже единицу обрели. Осталось только нули добавить теперь. It's a lot to have Krishna. На самом деле, если у нас есть Кришна, это уже очень большое To обретение. claim that you have him in your possession. На самом деле, да, это очень большое. То есть, как сказать, вот, это очень, как сказать, очень высокий уровень, чтобы у нас был Кришна, что у нас в собственности And находится. therefore, we oftentimes use Queen Kunti's prayer as the actual example. И мы часто приводим в этой связи пример царицы Кунти как пример. Janmaishvaya Shuta Shabireda Manabada Apaman.
как эталон для подражания. В этом стихе она говорит. She prays that my Lord, your lordship can be approached, but only by those who are materially exhausted. Она говорит в этих молитвах: Господь, к тебе могут приблизить только люди, которые материально опустошены. Those who are on the path of material progress, а те же люди, которые стараются улучшить свое материальное положение, trying to improve themselves by great opulence, respectable parentage, те, которые пытаются улучшить свое положение, обретая богатство или благородное происхождение, high education or bodily beauty, и хорошее образование или телесную красоту, they can't approach you with sincere feeling. Такие люди не могут обратиться к тебе с искренним чувством. So Queen Kunti in her prayer says that we have to be careful in acquiring all those zeros. И царица Кунти говорит, что не нужно слишком уж увлекаться накоплением всех этих нулей. And Prabhupada in his commentary he explains. И комментарий Шрила Прабхупады объясняет. He says, just as fever is the symptom of an unhealthy body, все точно так же, как высокая температура тела, повышенная температура тела является признаком нездоровья. In the same way, that aspiration for accumulation of these four things is a symptom of unhealthy spiritual life. Точно так же стремление к накоплению этих четырех вещей является признаком нездоровья духовного. And just as when the fever, to become healthy, the fever has to come down. Чтобы выздороветь, необходимо сбить температуру. In the same way, our attachment to these things has to come down. Точно так же привязанность к этим вещам должна сойти на нет. So first we have to be very careful to make sure. I have to wait till he's listening. First we have to be very careful to make sure that whatever zeros we have, we're not attached to them. Поэтому вначале нужно удостовериться, что все те нули, которые у нас уже есть в распоряжении, не являются объектом нашей привязанности. Otherwise, it's a sign of unhealthiness. В противном случае это будет признаком и симптомом нездоровья. Why should we increase our attachments to those things which will prevent us from approaching Krishna sincerely? Зачем увеличить привязанность к тем вещам, которые станут помехой на пути к обращению к Кришне с искренним чувством? And that's why I said it's not such a cheap thing to have Krishna. Поэтому я и сказал, что иметь Кришну не такая же дешевка. Because one who actually has Krishna is not attached to anything else. Потому что человек, у которого по-настоящему Кришна есть, уже ни к чему не привязан больше. Yeah. Иногда такие бывают ситуации, когда вот несознательно, как бы вот рефлекторно можно причинить другим людям беспокойство. Даже тем людям, к которым относишься хорошо, или вайшнавам. Ну вот, например, если человек уронит что-то на ногу тяжелое, и тут как бы не преследуя никакой цели причинить беспокойство, либо оскорбить его, можно сказать что-то не очень благоприятное в его адрес. То есть вот как расценивать такую ситуацию и что делать после нее, и что делать вообще в принципе, чтобы в таких ситуациях не было. Харе Кришна. Значит, что делать тому, кто уронил, и тому, на кого уронили? Тому, на кого уронили, то есть можно что-нибудь нехорошее сделать. Я понял. So the question is, we're talking about how we should refrain from offending other living entities, but what if it's a knee-jerk response in ourselves, sometimes instinctively, out of habit, Yes. cause some discomfort or pain to others. For instance, if somebody drops something heavy on our food, we don't want to cause him any anxiety, but instinctively we just out of habit tell him something unpleasant. So what do we do to prevent such things from happening, and what do we do when these things do happen? Well, there's a difference between knowingly doing something and unknowingly doing something. Есть разница между сознательным и бессознательным поведением. Just like there's two examples in Gaur Lila. В Гуру есть два примера. The example of Gopala Chapala. Пример Гопала Чапалы. Gopala Chapala knowingly offended Shivas Thakur. Гопала Чапала сознательно оскорбил Шривасу Такура, Shivas Thakur was a very elevated devotee. который был очень возвышенным преданным. And Gopala Chapala was intolerant of the respect everyone had for him. А Гопала Чапала очень обеспокоил уважение, которое оказывали все Шривасу Такуру. And therefore, in an attempt to create disrepute
he put all the ingredients for worshipping the goddess Durga on his front step. И чтобы опорочить его доброе имя, он разложил тайком параферналию для поклонения богине Дурги на пороге Шривасы. And in order to create criticism of him. Чтобы люди начали критиковать Шривасу. When Srivas Thakur came out of the house and saw everything there, he said, "Oh look, I'm worshipping goddess Durga." И когда Шриваса вышел на порог, увидел эти разложенные вещи, чтобы его скомпрометировать, он сказал: посмотрите, как полюбуйтесь, я поклоняюсь богине Дурге. He didn't try to defend himself. Он не пытался себя защитить или выгородить как-то. He didn't hire a private investigator. Он не нанял какого-то частного сыщика. To find out who put these ingredients on his front porch. Кто же подложил ему все это на порог. He just accepted. Он просто принял. I'm worshiping goddess. Посмотрите, я поклоняюсь богине Дурге. But what happened to Gopala Chapala? Что потом случилось с Гопалой Чапалой? In 3 days he came down with leprosy. Через 3 дня он заболел проказой. And he was suffering terribly. И очень сильно страдал из-за этого. Later he went and he approached Lord Chaitanya. И потом он обратился к Господу Чайтанье. And he took shelter of Lord Chaitanya. He asked Lord Chaitanya, "Please, I'm suffering so much. What should I do to become free from the suffering?" И взмолился Господу Чайтанье: так сильно страдаю, что же мне делать, чтобы избавиться от страданий? And Lord Chaitanya told him, he said, "The suffering that you're experiencing now is only an introduction." И Господь Чайтанья сказал ему: страдания, которые ты сейчас испытываешь, это только цветочки. He said, "You will have to suffer so much more for millions of births in a hell called Kumbhipaka for your offenses to Srivas Thakur." Ты еще не знаешь, как ты должен будешь страдать миллионы жизней в этом аду, Кумбипака, за оскорбление в адрес Шривасы. And he was not even interested in responding to Gopala Chapala's plea for help. И он даже не хотел отвечать на мольбы Гопала Чапала о помощи. Because he knowingly insulted Srivas Thakur. Потому что сознательно оскорбил Шривасу Такура. Of course, he also told him to go to Srivas Thakur. Конечно, он сказал ему, что ты должен обратиться к Шривасу Такуру. So, one consequence of knowingly doing something. Просить прощения. Одно дело, когда мы сознательно совершаем что-то, и последствия это одного рода. But in the same place, another Brahmin came to Lord Chaitanya. В том же самом месте другой браман подошел к Господу Чайтанье. He said, "Previously, I could not recognize the glories of Vaishnavas." Спросил у Господа Чайтанья: что мне сделать, чтобы противодействовать или нейтрализовать последствия моей бессознательной хулы и несознательной хулы в адрес вайшнавов? And Lord Chaitanya gave an example. Господь Чайтанья привел пример. He says, when a person drinks poison, он сказал, что когда человек пьет яд, it's deadly. Это смертельная опасность. But if he drinks the nectar of immortality, he can counteract the effects of poison. Если человек пьет теми же устами нектар бессмертия, то может нейтрализовать яд. So in the same way, with your tongue, you have unknowingly offended Vaishnavas. Точно так же ты своим языком несознательно хулил вайшнавов. But with the same tongue that you use to offend Vaishnavas, if you glorify Vaishnavas, с тем же самым языком, которым вы оскорбляли вайшнавов, вы их прославлять будете. And recognizing the good qualities that should be recognized. Ты их будешь прославлять за те замечательные качества, за которые они должны быть прославлены. You can counteract the effects of unknowingly criticizing Vaishnavas. То тем самым ты сможешь нейтрализовать последствия несознательного оскорбления в адрес вайшнавов. So there's a difference between knowingly and unknowingly. Поэтому есть разница между сознательным и неосознанным. It just happens. Это случайно произошло. I couldn't control myself. Я не смог сдержаться. So, point is that if something like that happens, we can be forgiven. Поэтому суть в том, что если такое происходит, нас могут простить. But we have to be very careful to not use that as an excuse to commit offenses. Но нельзя это использовать как оправдание для оскорблений. Because then it immediately becomes knowingly. Потому что как только мы это делаем, то это сразу становится сознательным. And there's a difference. И в этом есть большая разница.